Уважаемые коллеги, здравствуйте. Мы рады вас приветствовать из Коми Республиканского института развития образования. И пока потихонечку все собираются, у нас сегодня такой будет немногочисленный состав, наша такая очень камерная группа сегодня будет, и это, наоборот, очень хорошо. Поэтому разрешите представиться. Меня зовут Татьяна Валерьяновна Хабарова, с кем мы еще не знакомы. Я работаю в Коми Республиканском институте развития образования и руковожу кафедрой дошкольного, дополнительного, специального и инклюзивного образования. И мы тоже очень рады приветствовать вас. Вот те слова в чате, которые вы пишете, мы знаем, что с нами сегодня и коллеги не только из Республики Коми, но и из других регионов Российской Федерации, поэтому мы очень вам рады. Мы знаем, что сегодня с нами и Вера Михайловна Данилина, это региональный представитель издательства «Национальное образование» из города Санкт-Петербурга. Поэтому, Вера Михайловна, личные такие большие пламенные приветы к вам от Республики Коми, потому что вы у нас были не раз, и за что мы вам очень благодарны. И благодарны за то, что в свое время, в декабре 2018 года, вы познакомили нас с Мариной Владимировной Лебедевой. Поэтому огромное вам за это спасибо. И, дорогие коллеги, сегодняшний день, он знаменует начало нашего такого необычайно интересного курса, онлайн-курса, который будет посвящен в течение 3 дней полностью программе вдохновения. Сегодня у нас с нами будет работать Марина Владимировна Лебедева, которая раскроет для вас саму сущность, суть, само ядро, наверное, философию этой программы, чтобы вы понимали, о чем она, чему она посвящена, кому она посвящена, как по ней работать, чтобы, знаете, у вас такое вот представление о том, что это за программа вдохновения, чтобы оно обязательно сложилось. И все те вопросы, которые вы бы хотели задать, и что бы вы хотели спросить у Марины Владимировны, пожалуйста, пишите в чате, она с удовольствием ответит на эти вопросы, потому что человек, который очень хорошо знает эту программу. Ну, а завтра и послезавтра у нас будет практическая часть, такое погружение в наши детские сады, в один из наших детских садов, прошу прощения, который расположен в городе Воркута и который практикует как раз реализацию программы вдохновения, является тоже федеральной инновационной площадкой. И, соответственно, завтра мы уже завершаем цикл наших онлайн и выездных стажировок, которые у нас проходили как раз с декабря 2018 года. На первой стажировке была Марина Владимировна Лебедева, она приезжала к нам, она сопровождает наши детские сады, и поэтому сейчас, в апреле 2021 года, мы завершаем этот цикл стажировки мероприятиями, которые будут проходить завтра и послезавтра. Поэтому, дорогие коллеги, если у вас есть желание подключиться к нашим мероприятиям завтра и послезавтра, мы тоже будем искренне этому рады. И, соответственно, экспертное мнение Марины Владимировны, наших коллег из других детских садов Республики Коми, которые также являются инновационными площадками. Завтра вот мы хотим развернуть такие интересные, живые, профессиональные дискуссии. Насколько это получится, это будет видно завтра. Поэтому предлагаю начинать. И, соответственно, хочу сейчас пригласить в эфир выйти Марину Владимировну Лебедеву, чтобы мы ее увидели, услышали еще раз. Марина Владимировна, пожалуйста, что-то скажите, и я вам потом вас представлю, и потом передам вам слово. Просто чтобы проверить, что все в порядке у нас. Добрый день, коллеги. Видим вас хорошо. Добрый день. Все хорошо слышно. Уважаемые коллеги, да, сейчас, Марина Владимировна, секундочку, пожалуйста, извините, разрешите вам представить. Марина Владимировна Лебедева, это ведущий специалист издательства «Национальное образование», которое у нас находится в городе Санкт-Петербург. Марина Владимировна, я имею в виду, и поэтому она вот как бы продвигает эту линию, связанную с ориентацией в современном дошкольном образовании, потому что новая программа вдохновения, она, безусловно, новая, и она появилась у нас только в 2016 году. Поэтому вот все, что связано с этой программой и чем Марина Владимировна сможет вам помочь в плане познания данной программы, я думаю, что она обязательно это сделает. Правда, Марина Владимировна? Обязательно. Поэтому с удовольствием передаю вам слово. Марина Владимировна, вот в нашей такой камерной обстановке рассказывайте, показывайте. И, соответственно, коллеги наши, я думаю, что они еще будут подключаться и не только к разговору, но и к трансляции. Поэтому, Марина Владимировна, успехов вам.
удачи. Мы здесь как бы наблюдаем. Если что-то нужна будет в чем-то наша помощь, просто дайте об этом знать. Все, пожалуйста, Марина Владимировна, я передаю вам слово. Давайте, начинайте. Всего доброго. Спасибо. Коллеги, добрый день. Очень рада всех видеть, приветствовать всех от издательства «Национальное образование», от Национального института качества образования НИКО. И сегодня у нас с вами пойдет такой очень серьезный разговор об инновационной деятельности и, в частности, на примере программы вдохновения. Сегодня вижу вот в чате много, уже несколько человек, которых я знаю не понаслышке через группу, и с которыми заочно знакома, и которым я вижу настолько интересно узнать, услышать, понять, что же такое инновационная программа вдохновения, как она работает, что в ней особенного, нового, интересного, и как все-таки складывается такое движение, когда мы говорим о том, что пора менять старое на что-то новое, пора уже философию педагога вдохновения менять для того, чтобы соответствовать даже не в первую очередь законам, а в первую очередь нашим детям. Детям, которые уже не могут быть ведомыми, дети, которые хотят вести за собой, дети, которые хотят добывать знания, которые хотят самостоятельно вместе с взрослыми, вместе со своими сверстниками что-то познавать новое, но своим путем, идти по своей траектории. Вот сейчас на слайде вы видите те инновационные решения, которые перед нами ставит федеральный государственный образовательный стандарт. И в первую очередь мы видим, что ребенок в первую очередь является субъектом образовательных отношений. То есть он настолько полноценный участник, что мы не можем принимать решения, не согласовав с ним. Мы должны учитывать его мнение, ровно как всегда по всем нормативным документам мы учитываем мнение наших родителей. А здесь непосредственным участником является ребенок. И почему-то у нас по всем программам ребенок вдруг является ведомым. По многим программам сейчас, которые реализовываются в детских садах, он все время становится ведомым воспитателем. Он выполняет ту роль, которую ему все время предлагает воспитатель. Он выполняет действия, которые ему заранее готовит воспитатель. Ну и, безусловно, конечно, он не сидит без дела, конечно, он является субъектом, но не всегда и не везде. А задача именно нашего стандарта – это привести к такому состоянию, чтобы ребенок был не ведомым, а ведущим. Для того, чтобы понимание ребенка, понимание его траектории развития было главным, ведущим. А вот уже у воспитателя остается роль куратора, роль человека, который его сопровождает, который ему помогает, и который обеспечивает ему все возможности, который советуется и понимает, насколько важно мнение ребенка, и насколько важно подготовить ему именно те материалы, именно те занятия, которые он запрашивает и которые ему необходимы. Ну и второе, очень важное мнение и очень важная задача, которую ставит перед нами стандарт, это поддержка инициативы и самостоятельности детей везде, в разных видах деятельности, в разных центрах деятельности. И вот, наверное, для многих я являюсь только методистом издательства «Национальное образование», хочу немножко поподробнее вам представиться. Я педагог, которая отработала с 80-го года 40 лет в дошкольной системе, начиная с воспитателя, заканчивая руководителем. Последние 20 лет я работала руководителем. И с
1995 года все мои учреждения работали по инновационной технологии, по инновационным технологиям. Первая технология это была степ-бай-степ, которая плавно переросла в программу сообщества. Потом было открытие, и потом уже в 2017 году, будучи еще руководителем образовательного учреждения, я познакомилась с программой вдохновения и стала реализовывать эту программу. Поэтому вот все, что я буду сегодня говорить, оно не просто имеет теоретическую основу, оно не просто как видение, как теория, а это прожитое жизнью. И, скажем так, может быть, даже отплаканные многие технологии, которые приходилось не так легко и так быстро реализовывать именно на практике, именно с детьми. И сейчас вот про инициативу и самостоятельность многие мне скажут. Самостоятельность детей и субъектность чаще всего приводит к хаосу. Здесь я могу согласиться, могу не согласиться. Все будет зависеть от того, насколько вы видите свою роль себя именно в программе, именно в команде с детьми, и именно как вы с детьми построите свои взаимоотношения, вот так в группе у вас и будет находиться, так у вас и будет проходить вся жизнь. Вот именно инициатива, именно самостоятельность поражает инициативу. Потому что если ребенок, развиваясь по своей траектории, самостоятельно выбирает, он всегда найдет что-то интересное, что мотивирует его, побуждает на то, чтобы он что-то сделал интересное, что-то придумал, что-то смастерил, что-то сконструировал, сделал какую-то новую работу из, может быть, уже обыденных простых материалов. Как он привлекает к этой работе свое сообщество, своих друзей, своих приятелей по группе, как ему интересно, с кем ему интересно находиться вместе рядышком для того, чтобы получить определенный результат. Не всегда ребенок нацелен на результат, он всегда нацелен на действие. Но вот именно действие, которое замышляет наш ребенок, оно как раз и дает возможность ему проявлять инициативу из обычного простого материала. А мы, как правило, грешим тем, что мы не вносим каждый день какие-то новые предметы, новые материалы в развивающую среду. Откуда же взяться инициативе? Либо мы мотивируем, либо она у нас проходит достаточно спонтанно. Поэтому вот самостоятельность и инициатива, она всегда идет рядышком, она всегда держит руку друг друга. И если мы говорим о том, что ребенок самостоятельно выбрал, значит, он обязательно проявил что-то очень интересное для того, чтобы что-то сделать для себя важное. Ну и, безусловно, выбор. Выбор – это самое главное, на чем сейчас зиждется все задачи, которые перед нами ставит не только ГОС, но и любая программа. А сейчас программа от рождения до школы тоже постепенно приводится в соответствие всем задачам федерального стандарта. И что такое выбор? Ну, здесь вот на слайде вы видите выбор деятельности, выбор материала, выбор участников. А что значит участников? Мы, как правило, всегда говорим относительно детей. А ведь участники образовательного процесса могут быть не только дети, и не только воспитатель, и не только помощник воспитателя. А очень бы хотелось, чтобы выбор как раз пал еще и на специалистов, или на родителей, которые будут приглашены в группу, или которые сами захотят пообщаться с детьми в каком-то виде деятельности, или представить что-то интересное, новое, рассказать о чем-то очень интересном, что дети хотели бы слышать и знать. Вот это очень важно. Ну и в первую очередь, что лежит на воспитателе, это создание условий. Создание условий таких, чтобы мотивировать ребенка на интересную деятельность, чтобы он эту деятельность не просто просиживал, а проживал, интересно проживал, оставляя в своей жизни очень интересный след на то,
что он делает. Ведь вот у нас одна из сейчас задач качества образования, да, и многие у нас учреждения сейчас проходят такие процедуры, как качество образования. Эксперты приходят, смотрят среду. Но ведь не всегда мы основываемся на самой важной проблеме. А важная проблема – это понимание ребенка. И даже не выбор, и даже не инициатива, и даже не субъектность его, а именно ребенок, его понимание, то, что является главным. Если мы не видим ребенка, а видим только свои собственные задачи, то здесь уже, естественно, наше качество никуда не пойдет. И самостоятельность, инициатива от этого будет хромать. И, безусловно, здесь как раз именно создание вот этого очень интересного мира для ребенка, для понимания его интересов, вот как раз и есть создание предметно-пространственной развивающей среды. Это как раз насыщение той среды, где находится ежедневно ребенок, чтобы было все время что-то новое. Многие мне говорят: Марина Владимировна, это на грани фантастики, потому что где взять деньги? Но разве можно все время говорить только о деньгах? Ведь мы же, реализовывая программу, любую программу, не обязательно программу вдохновения, мы же все время ориентируемся на что? На то, что у нас занятия, на то, что мы планомерно что-то даем ребенку, какие-то знания, подбираем какие-то карточки. Так вот, смена карточек, смена материала даже из центра в центр, это и есть уже изменяемость среды. А создание условий, оно как раз и хорошо работает, когда что-то меняется, когда что-то добавляется. Масса бросового интересного материала, который заинтересовывает детей. И совсем не обязательно что-то покупать, и достаточно глобальные какие-то вещи покупать. Лучше это смастерить и сделать вместе с детьми, руками детей. Тогда это будет намного дороже, намного интересней для детей и для дальнейшей их инициативы. Так вот, обеспечение как раз создания условий той для того, чтобы ребенок у нас развивался, оно еще зависит и от того, какие детки находятся в нашей группе. Ведь индивидуализация образовательного процесса – это не индивидуальный подход. Это как раз именно такие материалы, которые отвечают тем требованиям для того, чтобы ребенок развивался каждый, любой. И если у ребенка есть какие-то определенные особенности, мы учитываем эти особенности. И индивидуализация – это как раз создание образовательных условий, создание образовательной среды с учетом индивидуальных особенностей ребенка, с учетом их возрастных задач, с учетом их индивидуальных задач, с учетом их интереса, с учетом их сильных сторон. Вот это вот и есть как раз обеспечение тех условий, чтобы ребенок всегда, идя своей траекторией развития, находил эти предметы, чтобы он мог добыть эти знания. И, безусловно, конечно, рассказать о том, что на сегодняшний день его заинтересовало. Наша задача – наблюдать активно, корректировать какие-то, может быть, движения, помогать, если ребенку это необходимо, не навязываться, но помогать. И еще одна задача, которая достаточно значимая, это обеспечение преемственности целей, задач и содержания. Если мы поставили какую-то определенную цель, без цели педагог не выходит на работу. Он прекрасно понимает задачи, он прекрасно ставит себе цель, что он хочет добиться. Ну и, безусловно, вот поставленная цель должна соответствовать тем задачам и тому содержанию, которое окружает, которое мы готовим как раз. Вот это очень важно, чтобы вы понимали. Не то, что касается преемственности вертикальной, это детский сад, школа, ну и дальше другие учреждения, а это именно внутри вашей группы, внутри вашей возрастной группы, внутри ваших тех задач, которые у вас поставлены, которые вы постоянно осуществляете. Ну и, безусловно,
образовательная программа. Образовательная программа– это такая программа, которая поддерживает и социализацию, и индивидуализацию. Об индивидуализации мы говорили, возможности, содержание, склонности, может быть, даже способности, которые вы открываете в детях, они должны как раз отвечать всем требованиям. И в программе, безусловно, эти задачи и социальные, как правило, они коммуникативные, преемственные, ну и индивидуальные задачи индивидуализации как раз образовательной среды, подходов, методов, приемов. Вот это как раз очень важная задача, которую мы ставим всегда перед собой. Ну и сейчас я как раз вам хочу показать, какие задачи решает вот наша программа вдохновения. Это программа, которая отвечает всем требованиям, которые перед нами ставит Роспотребнадзор, которые ставит перед нами Министерство образования и, безусловно, федеральный основной образовательный стандарт, который как раз мы сейчас с вами рассмотрели. И вот давайте посмотрим как раз. Опять-таки, ребенок является субъектом, то есть он не может быть другим, потому как он является тем неотделимым звеном, которое принимает решения, которое берет на себя ответственность, которое проживает в этой группе и приносит определенные результаты, вносит определенные вопросы. И здесь как раз, вот, естественно, инициатива и самостоятельные решения, они играют очень важную роль для того, чтобы понять, что интересно, каким путем пойти, чтобы его интерес удовлетворить. И самое главное, как сделать так, чтобы не из уст в уста, не из глаз в глаза передавать информацию и учить, и развивать, а так, чтобы ребенок занимался этим самостоятельно. А вы только корректировали и понимали, правильно, неправильно, какой нужен материал, какие нужны условия, как нужно создать определенные образовательные ситуации, образовательные события для того, чтобы закрепить данные знания, а может быть даже их и выдать ребенку либо индивидуальным путем, либо таким, какой он вам предложит. Адекватность тех условий и методов. Что это такое? Это как раз вот то, о чем вот я сейчас вам говорила. Как раз вот те наблюдения, когда мы смотрим, что ребенку больше всего интересно, каким путем он идет. Постепенно, либо рывками, либо он стремительно рвется вперед на подачу знаний, но все время ошибается. И вот здесь как раз именно адекватность условий, в которых он находится. Вот здесь как раз и говорит о том, что мы должны применять определенные методы к определенным детям, вырабатывать определенные стратегии, закладывать их именно в маршрут индивидуального сопровождения ребенка. Ну и, безусловно, условия помогают этому ребенку с учетом его сильных сторон и интереса, самое главное. А еще опыта, того жизненного опыта, который есть у ребенка. Ничего невозможно нового дать, если у него до этого не было знаний о каком-то объекте. То есть всегда должна быть какая-то уже наработанная база. Ровно как и в других образовательных программах. Ну и, естественно, и те же самые преемственности задач, целей и содержания, и родители. Вот здесь я остановлюсь, наверное, на родителях, потому что социализация, индивидуализация, о чем мы с вами говорили, она, безусловно, говорит о том, что особенно социализация, о том, что коммуникативные навыки развивать только в одном обществе детей и двух взрослых, трех взрослых, двоих воспитателей и помощника, крайне сложно. А для того, чтобы удовлетворить интерес, развить инициативу
для самостоятельных действий, для самостоятельности. Для этого как раз нужно привлекать родителей настолько, насколько это возможно. Сначала постепенно, потом, возможно, добавлять и тоже заинтересовывать родителей, чтобы они присутствовали именно на самом образовательном процессе, вступали в коммуникацию, рассказывали о своих интересных событиях, рассказывали о своих профессиях, показывали свои умения мастерить какие-то вещи. Может быть, кто-то очень силен в опытах. Вот это очень важно. Поэтому вот все задачи именно образовательной программы вдохновения, они практически все воочию совпадают с теми задачами государственного стандарта, которые перед нами ставит закон об образовании. И вот посмотрите, пожалуйста, это комплексное решение программы вдохновения, которое обучает, осуществляет информационную поддержку, методическую поддержку. То, что вот как раз и сказала Татьяна Валерьяновна, и то, что будет у нас как раз последующие 2 дня. Это завтра и послезавтра. И начиная с 2018 года, безусловно, все это происходит. Я являюсь куратором республики, и очень уже было 3 поездки, когда мы как раз видели, как хорошо и здорово развиваются наши детские сады, как они вырвались вперед, понимая, зная и видя ребенка, именно понимая ребенка, что ему необходимо, видя его особенности, видя его возможности и видя его способности, как раз вот здесь это самое основное дает возможность как раз двигаться вперед. Образовательные технологии и организация образовательного пространства. Технологии, о которых мы с вами немножечко поговорим позднее, это те технологические процессы, из которых состоит вся программа. Они очень интересные, они очень важные, очень необходимые, и каждый вот эти технологические технологии прорабатывает по-своему. Нет четких алгоритмов у этих технологий, есть рекомендации. И дальше я вам покажу те весь учебно-методический комплекс, не весь, а хотя бы частично, потому что весь его не показать. Но он не носит назидательного характера и поучительного. Он в основном рекомендательный. Там нет ни в коем случае конспектов. Там нет каких-то глобальных алгоритмов. Потому как если мы предоставляем возможность и выбор ребенку, то как же будет педагог без выбора? И у педагога, безусловно, есть тоже выбор. Каждый педагог приходит в программу по-своему, ведет образовательный процесс по-своему, конструирует и моделирует среду по-своему. И, безусловно, все зависит от того, как вы вместе договариваетесь об этом с детьми. Учебные, методические и дидактические материалы все будут представлены немножко позднее, и они работают. И это как раз еще одно решение программы вдохновения. Если вот в 1995 году не было у технологии степ-бай-степ, даже у программ сообщества, не было методики, не было вообще поддержки. Мы это все разрабатывали сами, учились, внедряли на своем собственном опыте, систематизировали и каким-то образом уже делали какие-то направляющие методические подходы. То есть здесь уже все есть готовое, хоть и в рекомендательном порядке, но тем не менее не на пустой основе, а уже есть база, уже есть опыт наработанный, причем опыт не только российский, но и вообще мировой опыт. Потому что если мы не знаем, как у нас двигается педагогическое сообщество в мире, нам очень сложно принимать решения внутри страны. Почему? Потому что мы понимаем, что мы люди общественные, и мы не знаем, как
наш ребенок построит свою жизнь, где он будет находиться, где он будет жить и куда он поедет учиться. Может быть, он будет не в России, может быть, он где-то будет в совершенно другой стране, и поэтому этот опыт для него будет особо значим. Что мы еще имеем в комплексе, в комплексном решении? Это как раз контроль оценки и качества дошкольного образования. Это те материалы, это те шкалы, это те карты наблюдения, которые дают нам возможность оценить и предметно-пространственную среду, и все наши шаги, подходы, методы и приемы, которыми мы пользуемся. И, безусловно, контроль и оценка, она зависит как раз напрямую от того, как мы работаем, в системе мы работаем, либо это какие-то, может быть, разовые включения в нашу среду или в нашу жизнь и в образовательное пространство группы. Скажем, соответствуем качеству образования по той бальной системе, которая разработана и которая сейчас Национальным институтом качества образования разрабатывается. И, безусловно, в комплекс входят электронные ресурсы. В программе вдохновения очень много именно электронных ресурсов. И этот год, 2020 год, показал нам и быстрее нас подвинул к тому, что мы быстрее освоили именно виртуальное, именно цифровое пространство и как общение и с родителями, и с детьми, и друг с другом, как методическая поддержка. Нет худа без добра. Так вот, это худо нас немножко быстрее подвинуло к тому, что мы теперь можем общаться независимо ни от чего. Не обязательно куда-то ехать за тысячи километров для того, чтобы общаться. Мы можем выйти на какую-то определенную площадку. И вот как мы сегодня с вами пообщаться, задать вопросы, понять, осуществить какой-то определенный выбор. И, может быть, даже сменить свои собственные взгляды, которые потом потянут за собой и мировоззрение, и, может быть, смену не только профессии, но и методов как таковых. Потому что очень сложно, когда застойный период, когда мы ничего не меняем, очень сложно понять, нужно нам что-то или не нужно. Ну и давайте теперь поговорим о самой программе. Понимание образования, ровно как и понимание ребенка, оно построено на основе социального конструктивизма, о котором как раз основа соконструктивизма, и она заложена в программу вдохновения. А что это такое? Соконструктивизм. Это как раз вот именно все то, о чем я вам сейчас только и говорила. И самое главное – это понимание ребенка, понимание его развития. И мы прекрасно понимаем, что это тот социальный процесс, когда мы не можем сказать, что все двигаются одинаково. У каждого ребенка есть своя траектория развития. И не зная этой траектории, не видя, не наблюдая, не участвуя при этом, не делая определенные выводы и не разрабатывая стратегии, мы не можем понять этот социальный процесс. Мы не можем понять ребенка. И много очень было ошибок, когда при наблюдении, когда при единой диагностике, при едином мониторинге мы ровно через определенное время, 3 раза в год, делали и выставляли определенные оценки, ориентируясь на возрастные нормы. А вы знаете, что возрастные нормы у нас были утверждены еще в 1962 году. Это очень давно. В 1995 году были некоторые изменения, некоторые дополнения. Но вы прекрасно понимаете, даже с 1995 года, сейчас у нас на дворе 2021, и дети уже совсем другие. И растут они совсем по-другому, и взгляды у них совсем другие.
И развитие у них тоже другое. Поэтому, рождаясь на свет в 21 году, они уже не могут познавать то, и теми способами и методами, которые были раньше. Вот многие говорят о том, что хорошо бы вернуть нашу систему образования как основную, как основополагающую, которая была у нас и которая давала нам большие сдвиги, которая рождала у нас больших ученых. А вот давайте поразмышляем. Скажите, вот можно ли все вернуть на круги своя? Опять построить конспекты, опять построить обучение на лидирующем звене, как воспитатели. Будет ли ребенок развиваться в полной мере? Сейчас уже очень сложно сказать. Почему у нас сейчас возмущаются родители? Они у нас стали достаточно умными, понимающими. Они лучше нас знакомы с федеральными с документами. Они хорошо понимают развитие своего ребенка. Они много знают, они достаточно грамотные, особенно в цифровом пространстве. Поэтому, безусловно, старые методы, конечно, уже не будут возыметь тот успех, который он мог дать раньше. Поэтому со сменой условий меняться должны и мы со своими методами, со своими приемами и со своим содержанием. А, безусловно, и образовательное пространство, и образовательную среду мы должны сделать по-новому. И вот тот, кто у нас сложно перестраивается, возникают очень большие трудности в понимании ребенка, в понимании его взаимодействия с родителями и в самом развитии. Оно идет достаточно односторонне. Ребенок надо ему, не надо, он вынужден принимать ту вашу систему воспитания, которую вы даете, и ту систему образования в том числе. А ребенок хочет развиваться по своей траектории. Он не такой, как все. Каждый ребенок индивидуален, каждый уникален в своем развитии. И если мы понимаем, что сейчас один ребенок может читать уже в 4 года, а другой не читает даже в 7 лет, то это не говорит ни об отклонении, ни о очень большом, скажем так, и серьезном рывке и развитии. Вот такая у ребенка траектория развития. Он может начать 4 года читать и к 6 годам все это забыть. И все начинается сначала, потому что он это делает неосознанно. Родители у нас, вот многие пытаются отобрать кусочек маленького детства, кусочек удивления, кусочек философии ребенка для того, чтобы он был уникален в плане порыва вперед, стремления идти вперед, стремления своей уникальности. Всему свое время. Я вот очень долго наблюдая с высоты уже своего опыта, я понимаю, что у каждого ребенка в определенный момент, когда вот заложено ему природой, он все равно все освоит. Другое дело, опять-таки, какая у него траектория? Слишком медленная или слишком быстрая? Вот здесь, опять-таки, роль воспитателя понаблюдать, увидеть, поговорить с родителями о том, какие есть нарушения или какие были, может быть, травмы, или, может быть, какие-то хронические заболевания, а может быть, просто поговорить о том, как ментально развивалась семья, какие-то, может быть, есть особенности в развитии мамы, папы, бабушек, дедушек. Это тоже сыграет определенную роль. Ну и смотрим те основные педагогические задачи, которые стоят в программе вдохновения. В основной образовательной программе, которая предлагается в реестре ФИРОМ как основная комплексная образовательная программа. И это опять-таки создание социальных ситуаций развития. И вот то, о чем мы с вами как раз много говорили, и сейчас на сегодняшний момент мы понимаем уже, что значит создать именно такую социальную ситуацию развития, для того, чтобы осуществлялась поддержка того развивающего взаимодействия и с теми необходимыми лицами, которые интересны ребенку, которые способствуют
его развитию, которые понимают его и которые идут рядышком для того, чтобы поддержать. Вот это очень важно. Создание предметно-пространственной среды – это еще одно очень интересное, очень сложное, архисложное. Потому что если мы понимаем ребенка, если мы увидели, если мы понаблюдали, если мы поняли траекторию его развития, то вот как насытить ежедневно, как определить ежедневно те материалы, которые ему нужно. Даже зная возрастные особенности, зная возрастные задачи. Вот это достаточно сложный процесс. Потому что многие говорят, ну что, ну вот я выжил, да, вот у нас есть проект, у нас очень интересный проект. Мы поговорили о проекте, я разложила интересные материалы по проекту в центре активности. И на этом все. Дети очень были увлечены, очень замечательно делали различные поделки, были заинтересованы там в разборе каких-то интересных материалов, но ведь этого же мало. Этого мало. И для того, чтобы ребенок развивался, а не просто интересно, скажем так, познавал какие-то вещи, воспитатель должен перед собой поставить цель. Вот та преемственность целей, задач и содержания развивающей среды – это вот как раз самое главное, что должен понять педагог, и с чем он должен постоянно выходить на рабочую смену к детям. Для того, чтобы постоянно понимать, что нового он может внести. А это можно понять только наблюдая и только зная траектории развития каждого ребенка в группе. Ну, безусловно, вот еще одна задача, которая как раз отображает именно основу социального конструктивизма, это интеграция ресурсов. И как раз именно то окружение, то социальное окружение, социокультурное окружение и то сетевое взаимодействие, которое осуществляет ваша группа или ваша образовательная организация, которая, скажем так, находится, кто-то в городе может позволить себе пойти в театр, пойти в музей, пойти в библиотеку. Кто-то находится далеко, находится в селах, в деревнях, и нет таких возможностей. Но он выбирает совершенно другие возможности. То, чего не может, скажем так, себе позволить ребенок и педагог, находящийся в городе. Если мы говорим о каких-то определенных темах, если мы говорим об интересе, которые заявляют наши дети, а дети порой очень интересные нам задают вопросы и темы для обсуждения, и в частности, которые, скажем, касаются и животных, и транспорта, и космоса, очень много. Мы не всегда можем наблюдать ни в городе, ни в селе, а можем посмотреть только где-то в цифровом пространстве. Сейчас мы Роспотребнадзор по санитарным и гигиеническим правилам ограничил до 5 минут. Что такое 5-7 минут? Это совсем ничего. Но я думаю, что все-таки имеет здравый смысл у наших, скажем так, вышестоящих органов для того, чтобы понять, это не для того, чтобы до 5 лет не иметь вообще ничего интересного и не показывать детям, а только иллюстрации книги. Без этого мы уже не сможем. Но показать и использовать интерактивную доску для того, чтобы развить понимание ребенка, вот это, я считаю, очень необходимо. Я думаю, что все-таки здравый смысл и наша практика, наше понимание, оно все-таки восторжествует, мы докажем свою правоту и будем использовать те электронные ресурсы для того, чтобы понять и показать детям то, что мы не можем увидеть в окружающей среде. Но вот то сетевое взаимодействие, оно как раз дает нам возможность
использовать те знания, которые мы не знаем, но которые нам дает возможность сеть. Я знаю, что у вас как раз вот в республике был марафон, был даже в городе Усинск 20-м детским садом. Они писали письма всем детским садам России. И, безусловно, отвечали и получали письма, и рассказывали о том, где они живут, рассказывали о своих условиях проживания, о своем родном крае, о том, что интересного есть в вашем городе. Вот это для меня то сетевое взаимодействие, где ребенок понимает, что ему отвечают такие же дети, и что они рассказывают, как они любят свой край, что там интересного у них есть и что находится. Ну и самый основной, еще раз подчеркну, это является семья. Семья, которая дает возможность познавать и которая дает возможность ребенку гордиться, поднимать свою собственную самооценку в присутствии родителя в группе. И после этого, когда он видит своего родителя, маму или папу в роли воспитателя, в роли учителя, в роли главного в группе, который рассказывает, который объясняет, который учит и который рассказывает очень-очень много интересного. Для детей с робких, неуверенных, для очень важная поддержка. И я думаю, что вы как раз этот ресурс используете ровно как и здесь программа вдохновения. Ну, а сейчас давайте-ка мы с вами посмотрим и сравним те целевые ориентиры при построении конструктивного взаимодействия, которые на этапе завершения дошкольного возраста в обычной простой программе, ну и на что нужно обращать внимание. Ну и, безусловно, давайте первое. Ребенок проявляет инициативу. Прошу прощения, я оговорилась по программе вдохновения. Это целевые ориентиры, которые как раз созвучны с задачами государственного образовательного стандарта. И вот как раз давайте посмотрим, как они влияют на достижение на этапе завершения ребенка и на выходе его уже из дошкольного учреждения в школу. И на что в данный момент мы обращаем внимание. И первый целевой ориентир – это ребенок проявляет инициативу, самостоятельность в разных видах деятельности. И в частности, виды деятельности, как правило, у нас всегда через игровую форму. Но иногда они у нас и в форме деятельности, организованной воспитателем. Это тоже указано и есть в программе вдохновения. Деятельность, организованная воспитателем. Потому что если мы понимаем, что какие-то знания, которые по возрастным особенностям необходимо донести детям, мы их даем разными способами. Мы можем организовать образовательную ситуацию, мы можем образовать образовательное событие, а можем сделать просто фронтальное, групповое или индивидуальное занятие, которое обобщит, систематизирует полученные знания, а кому-то и просто даст эти знания на закрепление. И на что же мы, как правило, обращаем внимание? Здесь нужно обязательно поддержать, услышать, поддержать эту инициативу, создать условия вокруг него, создать условия в той среде, где находится ребенок, чтобы его инициатива была увидена. Если мы говорим о том, что развивать все-таки самостоятельность проще, ребенок готов, то вот инициатива, она как раз и зависит от того, что нового, что более интересного и, может быть, даже не подходящего к данной ситуации материала, который они используют, который натолкнет, который мотивирует их именно на развитие именно инициативы. Ну и второе, может следовать социальным нормам и правилам во взаимоотношениях.
А что это такое? Вот мы очень много говорим о коммуникативной способности детей, но очень мало говорим о тех социальных нормах. Мы порой в обычной программе все время говорим о том, что существуют социальные нормы, социальные правила поведения в группе, на улице, ну и везде, где находится ребенок, на прогулке. Но вот во взаимоотношениях то же самое, безусловно. Тоже существуют правила. Но вот на что же мы, как правило, обращаем внимание? Да, на формирование правил, но не нами, а формирование правил детьми. Вот те правила, которые формируем для детей мы, они выполняются, конечно, но они выполняются достаточно немотивированно. А вот если сами дети выработали правила, нарисовали, обозначили, повесили на рабочую панель, где проходит группа, детский совет, вот тогда эти правила будут работать без исключения. И если мы понимаем, что какие-то правила уже не работают, значит, дети изменяют их и добавляют какие-то уже новые. Вот взаимодействовать друг с другом. Это как раз и говорит о том, что формировать те правила и соблюдать их, это очень важно. И это все-таки в руках ребенка, потому что он является субъектом наших образовательных отношений. И дальше задача, опять-таки, целевой ориентир. Способен договариваться, учитывать интересы и чувства других. Вот это уже более высший пилотаж, потому как мы понимаем, что учитывать интересы очень сложно. Это нам, взрослым, еще более-менее, скажем, возможно. Но ребенок, если он хочет здесь и сейчас, ему очень сложно удержаться. И здесь на что же мы обращаем внимание? В первую очередь мы учим договариваться, и мы договариваемся о том, что же что мы можем делать, а что мы не можем делать. Здесь как раз нельзя пропустить вот той ситуации, которая требует такого обсуждения, которая подтягивает на себя обращение, вот обратить наше внимание на эту ситуацию. И разобрать мы ее можем не просто строгим тоном, да, и констатируя определенный факт, а мы можем это сделать с помощью детей. Мы можем также поговорить, пообсуждать, и в то же время именно через достижение детей мы можем договориться, как можно действовать и как действовать не стоит для того, чтобы не создавать каких-то непредвиденных ситуаций, не обижать кого-то. И, безусловно, чтобы это приносило какой-то результат и какую-то пользу для развития детей в группе. Ну и следующий ориентир – это способен выбирать себе род занятий участников по совместной деятельности. И вот здесь как раз поддержание интереса детей через ту среду, которую мы создаем, через те условия, которые и через те ситуации, в которых находятся дети. Вот это как раз и дает возможность выбора для совместной деятельности ребенком тех участников, тех партнеров, с кем ему интересно. И, безусловно, тогда они выбирают себе род занятия. Либо это происходит наоборот. Тот род деятельности, который ребенок выбрал, он там может найти себе того партнера, который ему будет очень интересен по своей задумке и по своей собственной инициативе. И игнорировать это мы не можем. Это как раз вот и дает возможность для развития тех коммуникативных отношений и для развития как раз его интереса, воображения и тех психических процессов, которые необходимы для того, чтобы он запоминал, для того, чтобы они формировались как при переходе в школу. Вот это очень важно. Ну и следующий целевой ориентир – это владение устной речью. Это возможность передавать свои мысли, свои желания именно через речь.
Порой у нас и взрослые некоторые страдают тем, что молчание — это значит «догадайся, мол, сама». Вот здесь, когда ребенок обсуждает, когда ребенок вместе со взрослым и с детьми любую ситуацию, которая сейчас у него перед глазами, которую мы рассматриваем по картам, по картинкам, которая происходит в определенной жизни, которую дает нам какой-то выбранный детьми проект. Вот она должна обязательно обсуждаться, и о ней нужно много говорить, чтобы понять, и для того, чтобы ребенок владел речью, он должен постоянно говорить. Сначала может быть робко, но затем он учится говорить достаточно открыто, связно, ну и, безусловно, грамотно. Использовать те методы для развития той связной речи, которые не в назидательной форме, а как образец. Вот это вот тоже очень важно, потому что дети, как правило, очень не любят, когда их начинают поучать с помощью каких-то ситуаций или событий, и когда, прерывая на полуслове, когда вдруг нужно идти гулять или на обед, или на сон, ребенок не выговаривает свои собственные мысли и желания, когда он не услышан на сегодняшний день, на следующий день его отношение к высказыванию каких-либо мыслей уже, скажем так, претерпевает какой-то ступор. Ступор, потому что если его не слышат, он делает вывод, он больше говорить не хочет, потому что в следующий раз его тоже могут оборвать на полусловие и не услышать. Вот это вот очень большая ошибка педагогов, которые некоторые для того, чтобы соблюдать определенный режим, вот именно поступают таким образом, подгоняя, подталкивая, быстрее, не успел дослушать, не сделал выводы, давайте мы поговорим в следующий раз. А в следующий раз у детей уже прожит этот момент. Прожит момент, когда он хотел сказать. Через какое-то время он уже забыл. Ему уже нет необходимости поговорить, нет необходимости обсудить, потому что его уже не услышали. И вот одна из самых, скажем, ключевых моментов для того, чтобы вот этот последний целевой ориентир раскрыть, хорошо раскрыть, понять ребенка, дать ему возможность выговориться. Это вот технология «Детский совет». Она может называться как угодно. И во многих программах это уже есть. Это и утренний круг, и групповой сбор. То есть как угодно можно его назвать. Единственная цель – это именно говорение, именно обмен той информацией, которой владеет ребенок, которая сейчас захватила здесь и сейчас всех. Нет алгоритма проведения детского совета как такового. Давайте посмотрим, вот как он может проходить. Он может проходить так, он может проходить немножко по-другому. Но обязательно для проведения детского совета нужно обязательно просторное место, подушечки, либо коврики, либо, как вы договоритесь с детьми, на чем им удобнее было бы расположиться, чтобы поговорить, для того, чтобы поиграть, для того, чтобы высказать какие-то определенные мысли и, может быть, для того, чтобы принять какое-то определенное решение. Вот на этом детском совете вы видите, здесь дети сидят
на подушечках. Маленькие, у каждого своя собственная подушечка. Может быть, она сделанная дома и принесенная в детский сад. Может быть, она сделанная и оставленная уже в детском саду. И каждый выбрал себе свою любимую подушку, которая будет служить ему вот такой вот мягким сиденьем. Воспитатель находится на одном уровне вместе с детьми, потому что он является партнером. Он является соконструктором детского сообщества, он слышит, он слушает, и он, безусловно, меньше говорит, чем дети. Он может задать тон, он может задать какую-то интересную задачу, он может задать, ориентировать на какую-то, бросить какую-то очень интересную тему для обсуждения. Конкретного алгоритма здесь нет, я еще раз повторяю. И посмотрите, за спиной у воспитателя находится та рабочая панель, которая содержит все, на которой могут быть правила, которые обсуждаются, если вдруг какая-то необходимая ситуация. На этой панели находятся как раз календари, сезонные, ежедневные календари. Здесь могут находиться план паутинка, который дети выбирают как проект и обсуждают его. Здесь находится табличка с технологией 3 вопросов. Это что я хочу знать, это что я уже знаю и где я могу это узнать. Вот 3 ключевых вопроса. Он же является как план для дальнейших действий, для планирования их совместных проектов. Для того, если кто-то очень заявляет интересные какие-то проекты, какие-то интересные действия и темы, вот это можно поставить в план и в паутинку, и разработать как стратегию, и игру, и какую-то конструктивную деятельность, и, может быть, какую-то коллективную работу, и праздник, и эстафету, и какую-то спортивную игру. То есть это все зависит от того, какой проект дети выбрали, и от того, как он отображается на этой рабочей панели. Каждый день ребенок может на этой панели работать. Эта панель служит и для детей, и для воспитателей тем рабочим инструментом, который каждый день дает возможность ребенку обобщить и систематизировать те полученные знания, которые у него есть. Порой даже не зацикливаясь, как аффирмация, эта панель будет работать для ребенка. Тут же вспоминая, тут же добавляя, как окончание образовательного действия он может свой продукт повесить здесь на эту рабочую панель. И, безусловно, вот на этой рабочей панели сменяемость той информации может как раз и дает воспитателю, и воспитателям, и специалистам понять как раз уровень развития детей. Эти продукты, работы, которые выполняют дети и представляют на рабочую панель, могут плавно перекочевывать в портфолио, которые есть у каждого ребенка. А для воспитателя это служит теми ступенями развития, которые, скажем так, дают возможность понять, как развивается ребенок по тем целям, которые поставлены в маршруте индивидуального сопровождения. Поэтому детский совет каждый педагог проводит по-своему. Заранее запланировать, как он будет проходить, невозможно, потому что нет такого алгоритма, где написано: начинается с календаря, считаем, обсуждаем, 2 игра, 3 проект, 4 там еще что-то. Такого нет. Есть моменты, когда что-то может вообще не присутствовать. Единственное, что желательно, чтобы было всегда, это презентация
материалов в развивающую среду, это когда поиграли, когда обсудили, когда поговорили, когда рассмотрели и запланировали что-то на сегодняшний момент или на предстоящий какой-то следующий день. Обязательно педагог презентует те материалы в развивающей среде, с чем ребята будут заниматься здесь и сейчас, то есть сегодня. Презентация происходит образовательных ситуаций, которые могут быть собраны в любом порядке, как угодно. Это может быть как занятие для определенных детей, может быть для других детей, как интересная мотивация для развертывания определенной игры. Это может быть какое-то событие, которое тоже оформлено в каком-то центре активности. И для того, чтобы дети поняли, взрослый воспитатель обязательно это проговаривает. Проговаривает не что мы будем делать, а проговаривает и презентирует только материалы. Он рассказывает только о том, какие материалы есть сегодня в центрах активности. И, безусловно, называет те материалы новые, которые появились в центре. И еще одним элементом обязательным – это выбор ребенка и планирование своей собственной деятельности. Планирование своей собственной деятельности, ровно как и выбор, дети делают сами, осуществляют самостоятельно. С кем они будут заниматься, в каких центрах активности, с каким материалом, куда они пойдут, что они заранее сделают. А кто-то, может быть, не хочет заниматься сегодня с кем-то. У него есть свой персональный проект. У кого-то, может быть, случилось день рождения. И кто-то, может быть, поссорился с мамой с утра. У него сегодня нет желания заниматься. Он может взять листочек и организовать свой собственный проект, свой собственный план, куда он пойдет и что он будет делать. И есть специально расчерченные листы, которые можно приготовить рядом с доской выбора. И ребенок может составить свой индивидуальный план, не следуя за группой, не следуя за тем проектом, который осуществляется в группе. Но может быть и такое, что в группе на сегодняшний день случилась какая-то очень такая серьезная ситуация, а накануне было все хорошо и было запланировано на предстоящий день большая работа по проекту. И на следующий день этот проект может абсолютно спокойно свернуться, потому что происходит какая-то новая, индивидуальная, персональная какая-то тема, которую поддержат дети. Вы спросите, как же быть тогда с материалом? А никак не быть. Этот материал остается. Вы просто проговариваете и направляете детей с тем интересом, с тем посылом, чтобы они нашли в развивающей среде и сделали то интересное, чтобы подтверждало ту новую тему, которую они на сегодняшний день выбрали. А вы можете моментально как-то переориентироваться и направить их на какой-то определенный материал. Или предложить им материал, который на сегодняшний день более актуален, если он у вас таковой есть под рукой. Детям много не нужно. Детям нужно что-то интересное, новое. Достаточно шали, достаточно куска ткани, достаточно, может быть, каких-то деревянных плашек, достаточно, может быть, какого-то брусового материала с каким-то интересным набором, которого еще не было. И дети с этим определятся сами. Поэтому вот тот детский совет, который задает тон, это та технология, которая задает тон практически на целый день, которая способствует обсуждению, на которой можно играть, на которой можно выбрать и обсудить, и развернуть проект, который интересен тем детям. То, что именно интересно всем.
на котором можно презентовать те материалы, которые новые появляются, и предоставить детям выбор. И дальше, безусловно, начинается очень интересный образовательный процесс. А сейчас перед вами, посмотрите, пожалуйста, 2 методики. И опять-таки, как я уже вам и говорила, выбор мы предоставляем не только детям, но выбор предоставляется в программе вдохновения и воспитателям. Вот 2 методики, методические, рекомендательные, скажем, книги, которые дают возможность посмотреть на примерах, может быть, как-то переориентировать, найти какие-то интересные методы, способы, как-то переформатировать свой детский совет, найти что-то нового, интересного, как-то вырулить с помощью вот тех советов, которые вы найдете рекомендательным образом в этих методиках, какой-то перевернуть или вывести на какой-то новый проект, на какой-то новый интерес, на какую-то новую находку, которая заинтересует детей, чтобы те проекты, которые дети заявляют, они не заканчивались в одночасье или как-то прерывались, а плавно перетекали одно из другого. У воспитателя к моменту, когда вот ни день, ни два, может быть, нет проекта, безусловно, воспитатель задается тогда целью и предлагает свои проекты. Так как он такой же субъект образовательных отношений, он имеет право рекомендовать. Если дети не соглашаются, значит, он предлагает что-то еще интересное. И вот здесь как раз разворачивается вот такая беседа, которая дает возможность и двигает детей к новому проекту, к новым знаниям, к новому интересу и к той новой инициативе, которая может двигать. Вот оснащение предметно-пространственной развивающей среды. Здесь вы видите центр изодеятельности, и здесь и на одной фотографии и на другой, это здесь сами дети выбирают себе партнера. Есть необходимое количество на доске выбора, сколько может находиться в данном центре детей. И дети уже ориентируются, могут ли больше или не могут, или вынуждены договориться. И здесь, безусловно, образовательная ситуация или образовательное событие. Вот посмотрите, здесь на каких-то определенных вот таких вот формочках есть материал, но нигде нет инструкции. Вы видите? И каждый ребенок делать что-то свое. Может быть, они обсуждали, может быть, это курочка ряба, может быть, это заготовки к какому-то празднику, может быть, это заготовки к кукольному спектаклю, к настольному. То есть мы не знаем, мы видим только фотографию, видим только действия детей. У всех все по-разному. Каждый начинает с какого-то определенного, только ему понятного действия, с которого он начинает. Только сам ребенок определяет путь, с которого он начинает. Вот когда мы представляем ему схемы или операционные карты, вот там четко указано, с чего мы начинаем и чем заканчиваем, в конечном результате получая определенный продукт, который, скажем так, может получиться. А здесь каждый ребенок волен выбирать и делать сам, что он может и как он может, и что он хочет получить из того материала, который у него перед глазами есть. И на одной фотографии, и на другой фотографии. Вот здесь опять-таки, посмотрите, наверху и внизу это, как вы думаете, что это за центр активности? Это как раз центр экспериментирования. Тот центр, где дети, наверху дети раннего возраста и внизу тоже. Им предоставляется тот опыт через деятельность,
которые они получают, как лучше, как интересней и как можно измерить, сколько апельсинов и сколько яблок, чтобы уравновесить весы, сколько нужно добавить. В другой есть крупа, которая тоже дает возможность через опыт и через деятельность понять, сколько будет в одной емкости, сколько будет в другой, сколько, каких объемов будет в одном и сколько в другом. Как это все можно уравновесить? Естественно, визуально. Если дети дошкольного возраста, уже детского сада могут измерить и понять, сколько и посчитать, то дети раннего возраста могут только визуально наблюдать, где больше, где меньше, сколько можно положить одного, сколько можно положить другого. И вот как раз это является деятельность, является для детей и для их проживания особенно значимой. И не только именно в детском саду, но и в любой другой жизненной ситуации, где бы они ни находились. На прогулке, за территорией детского сада, уже с родителями, дома у себя. Они, естественно, для того, чтобы получить какой-то опыт, они сначала действуют. Они сначала смотрят. Они понимают, что нужно сделать для того, чтобы было поровну, для того, чтобы визуально было одинаково. Естественно, строят новые знания о том опыте, который у них уже есть. Если они уже понимают, что два одинаковых стаканчика, и если они берут в один кладут бобы, в другой они кладут гречу, то гречи получается по объему больше, чем бобов. Но они уравновешивают и того, и другого поровну. Но взяли того ложку, а этого стаканчик. Естественно, выводы они делают тоже сами, самостоятельно. Но опять-таки сравнивают. Все происходит в сравнении. И об этом они рассказывают на втором детском совете, когда у них заканчивается уже именно образовательная деятельность. Вот все те испытания, все те знания, которые они получают в игре, они, естественно, очень важны. Очень важны. Другие формы активности дают им возможность расширять опыт, оперировать с какими-то другими новыми материалами, углублять уже тот опыт, который есть, имеющийся, и закреплять те знания через повторение, через какой-то другой материал, но уже более уверенно, уже более значимо для них, потому что они знают, как оперировать с материалом, как оперировать с ложками, как оперировать с тем, чтобы сделать опять тот же самый опыт, но с другим, скажем так, другими емкостями. Ну и когда, естественно, они работают, когда они что-то исследуют или испытывают, у них есть потребность в диалоге, у них есть потребность в общении. Они обязательно сотрудничают с опытными взрослыми, с детьми своей группы. И у них всегда есть те моменты для размышления, для мышления, которые дают им примеры. Вот те примеры, которые они только что сделали. То, о чем я вам говорила. Беря один и тот же материал, но разные емкости, они, безусловно, делают выводы. Чего больше, чего меньше. И какую надо взять ложку, емкость или поварешку для того, чтобы уравновесить именно те предметы, с какими они работают. Вот этот опыт для детей раннего возраста, он как раз очень значим. И когда мы говорим, что там у нас дети раннего возраста, их ни на детский совет не собрать, ничего они не могут. Да вы очень ошибаетесь. Стоит только ребенку положить большой лист бумаги, положить различные краски на пол, ну, безусловно, постелив при этом клеенку, надев на рукавники либо фарточки, и вы увидите, насколько интересно они используют свои собственные знания
насколько их интерес и инициатива вас будут завораживать. То есть те интересные моменты, когда вы, наблюдая за ребенком, в следующий раз положите такой материал, который будет развивать их инициативу и который даст вам возможность наблюдать и делать выводы, и детям даст возможность развиваться больше, лучше, с использованием каких-то уже других элементов или других материалов. Но сейчас вот вы видите здесь оценка динамики детского развития. И вот перед вами здесь как раз те методики, которые дают нам возможность именно наблюдать. Карты развития детей от 0 до 3 и карты развития детей от 3 до 7 лет. Вот не надо изобретать велосипед для того, чтобы понять возрастные особенности. Вот в этих картах все возрастные особенности уже расписаны как задачи. И когда мы наблюдаем и записываем, вот здесь вот нет журнала достижений, в который вы можете абсолютно спокойно расписывать наблюдения, или берете планшет, или берете какой-то блокнот единый, чтобы потом не потерять. Ставите дату обязательно, пишите фамилия, имя, обязательно указываете, плановое это или неплановое наблюдение. И буквально 2-3 предложения, ключевых предложения фотографического плана, не делая выводов, а просто записывая то, что делает ребенок. Не надо по полчаса записывать, у вас просто не будет на это времени. Чем именно вот ключевые моменты, которые вам необходимы. Зная задачи, зная ваших детей, у вас не составит труда. И в этих картах развития все разбито по месяцам. Здесь не годы, а месяцы. У каждого ребенка есть определенные периоды наблюдения. И если вы наблюдаете, там разбиты на сегменты. Есть более густо окрашенный сегмент, есть более менее, есть просто обычная светлая панель. И здесь вот густо закрашенная, как раз вот окрашенный сегмент говорит и показывает норму. Именно норма, которая условная норма для ребенка, которая соответствует тем возрастным задачам, которые, как я вам уже говорила, утверждены очень-очень давно. И опять-таки, для чего нам нужны вот эти карты развития? Многие начинают путать. Эти карты развития и наблюдения нужны нам для того, чтобы после интерпретации нескольких наблюдений в нескольких видах деятельности вы смогли понять, какая же цель стоит перед ребенком, где не выполняются возрастные нормы, или где уже нормы выполнены, но идет опережение в развитии. И вот вы должны работать, если не на норму, то на опережение это 100% для развития именно ребенка. Здесь в этих картах развития все разбито по 5 областям федерального государственного стандарта. Все те 5 областей, которые как раз разбиты на те задачи. И вот после того, как вы отнаблюдали ребенка, отметили это в карте развития, вы можете абсолютно спокойно разрабатывать ему маршрут, выставлять цели или задачи, разрабатывать маршрут индивидуального сопровождения, разрабатывать стратегию, отталкиваясь от интереса ребенка, от сильных сторон его, стратегию дома, стратегию в группе и стратегию дома. И вот этот инструмент для вас является основным. Он очень важный, потому что мы сейчас ориентируемся индивидуально. У вас многие задачи у детей могут соотноситься и могут быть одинаковые. У кого-то речевые задачи, у кого-то могут быть задачи когнитивного развития, у кого-то могут быть задачи физического развития, социального развития. Вот это все
дает возможность объединять в небольшие подгруппы и решать эти задачи в определенных центрах с помощью определенных наборов материала или с помощью создания образовательных ситуаций или образовательных событий, не забывая при этом индивидуальные особенности, способности и возможности каждого ребенка. Безусловно, все рабочие материалы, рабочие листы должны быть дифференцированы как раз с учетом возможностей. И ваше дело наблюдать, предоставить материал, создать определенные условия и наблюдать. Вот эти педагогические наблюдения приводят к тому, что в плане воспитателя появляются как раз те новые материалы, те возможности, которые он должен предоставить ребенку для того, чтобы решить его задачи. И через каждые полгода происходит мониторинг уровня развития по данным задачам, по определенным заданиям, которые вы прописываете и понимаете, задание выполнено, значит, вы выставляете определенный балл. Если оно на сегодняшний день вы понимаете, что ребенок не справился в силу каких-то, может быть, пришел после болезни, либо в силу каких-то ситуаций, либо неправильно кто-то помешал или кто-то содействовал именно вот какой-то заминке. У детей раннего возраста дается 2 недели на повторный мониторинг. У детей детского сада дается в течение месяца, то есть 4 недели дается для того, чтобы подтянуть его, попробовать с ним позаниматься, ну и провести повторный. Если повторный оказывает лучший результат, мы оставляем результат лучший. Вот такой процесс наблюдения, процесс диагностики, диагностика сейчас это слово уже некорректное, потому что диагностику у нас проводит только специалист, педагог, психолог, но вот наблюдение это наш самый важный и самый достоверный инструмент, которым пользуется воспитатель. И воспитатель обязательно не просто так записывает, не просто так наблюдает. Бывают спонтанные наблюдения, когда нужно записать, это очень важно, это очень необходимо, но в основном рассчитывает планово для того, чтобы понять, насколько интересно, насколько важно понять и подобрать тот материал, который необходим для дальнейшего развития. Ну и, безусловно, детское портфолио, о котором я вам тоже до этого уже проговорила. Что такое детское портфолио? Детское портфолио – это та папочка или тот портфель, или тот кейс, который дети заполняют сами. Это может быть папочка с завязками, это может быть какой-то интересный файловый вариант папки, где дети вкладывают свои достижения, где они могут, это портфолио они могут брать домой, могут с родителями какие-то очень интересные поделки делать и складывать туда. Портфолио – это тот детский продукт, это тот инструмент, которым пользуются дети, хвастаясь своими достижениями. Это его достижения. В портфолио мы никогда не кладем то, что не получается. Портфолио отображает только достижения ребенка. И это очень важно, потому что ребенок гордится. Ребенок складывает туда все, что у него получилось, все, что для него очень важно. Ну, и вот посмотрите, пожалуйста, вот эти методические рекомендации, они как раз и дают вам возможность не изобретать велосипед, а использовать. Вот внизу посмотрите, пожалуйста, в нижнем левом правом углу здесь идут наблюдения, и рядом с ним идут от 3 месяцев до 48 месяцев, это мониторинговые задания, и от
48 до 72 месяцев. Вот эти два методических пособия, которые дают возможность взять нужные задания на нужный возраст, провести мониторинг и понять уровень развития ваших детей. Ну и сейчас вот как раз мы уже с вами говорили о партнерстве, мы говорили о взаимодействии с семьей, мы говорили о том, насколько это успешная практика, насколько она помогает и детям, и родителям. И, безусловно, ни одна программа, какая бы она ни была, инновационная или обычная образовательная программа, ни одна не обходится без этого взаимодействия. Без родителей невозможно воспитать ребенка и прийти к определенному выводу. Потому что основной подход с семьей – это взаимодополняющее партнерство и то творческое взаимодействие, и то проектное взаимодействие, которое дает возможность прийти к определенному результату в развитии каждого ребенка. И чем чаще родители присутствуют в группе в период образовательного процесса, тем более уверенные, более совершенные становятся их дети, тем более интересующиеся, тем более самостоятельные, инициативные становятся дети, потому как они обретают опыт с помощью мамы и папы. А мама и папа для них являются главными и ведомыми. Ну, а сейчас я вам хочу рассказать еще об одной технологии, которая называется план дела анализ. И сейчас вы видите перед собой это ту условную норму, называемую режимом. В программе вдохновения она называется распорядок. Распорядок, план, дело, анализ. Это тот распорядок, который не имеет жестко обозначенных временных границ. И начинается этот распорядок с 7 часов утра, как только приходят к нам дети, и до выхода на утреннюю прогулку. А она в разной группе возрастной бывает по-разному. Ну вот здесь вот она обозначена 10:40. У кого-то, естественно, в группах раннего возраста она немножко раньше. И вот приход, завтрак является по расписанию, второй завтрак тоже. А вот все остальные технологии, и в частности, почему план? План – это детский совет. Это та форма, это та технология детского совета, о которой я вам уже рассказала, которая дает возможность запланировать на предстоящий день все, чем будет заниматься ребенок. Индивидуально, со своим другом, с партнером, либо со взрослым, применяя определенные материалы. То есть он может запланировать не только в одном центре, например, поработать, он может запланировать сразу несколько центров, а может побывать в одном центре, насколько его это захватит. И здесь начинает срабатывать после детского совета, когда дети делают выбор и расходятся по центрам активности, куда они запланировали и куда они поставили свою карточку выбора. Они, естественно, здесь начинается уже дело. Что такое дело? Дело – это образовательная деятельность, это образовательный процесс, который дает возможность получить, закрепить и систематизировать знания, которые необходимы ребенку, которые как раз вот еще раз обращу ваше внимание, нацелены на решение тех задач индивидуальных, которые прописаны у вас по стратегии в маршруте индивидуального сопровождения. Это возрастные задачи, которые стоят перед детьми определенного возраста. И это те проектные задачи, которые выбирают сами дети. Вот это вот очень интересный момент, когда в своем деле, деятельности дети находят те материалы и находят
проходят те самые инициативные, мотивирующие действия, которые увлекают, которые захватывают и которые дают определенный результат. И когда дети проживают в игре, как в деятельности, и в деятельности, как в игре, потому что любая деятельность детская – это практически игра. Они не сидят за столом, а если и сидят за столом, то они увлечены определенной игрой. Даже работая в центре математики или в центре речи, они, безусловно, играют с теми материалами, которые они выбрали. Играют с теми листами, с теми пособиями, которые перед ними находятся, которые они берут в контейнере и с которыми взаимодействуют. Вот это очень важно. И вот это дело дает детям возможность проявить свою инициативу, а воспитателям дает возможность наблюдать, дает воспитатель корректировать, дает воспитателям и нацеливает на помощь, поддержку тех детей, которые не смогли каким-то образом либо договориться, либо найти тот вид деятельности, который необходимо, но которые очень аккуратно, если ребенок зашел в уголок уединения, отслеживают, смотрят, но ни в коем случае не трогают, потому что ребенок выбирает не просто так, значит, ему необходимо сейчас побыть одному. Вот это очень важно. Вот когда дети выбрали себе, нашли тот необходимый материал, воспитатель может включить музыку, воспитатель может внести еще какие-то, видя, куда поворачивается инициатива детей, он может предложить какие-то еще новые материалы, может предложить и веревку, и камеру, и может предложить какие-то еще очень интересные вещи для того, чтобы подогреть ту инициативу, которая появляется у детей. И порой это настолько важно. И в то же время вот этот процесс наблюдения, а наблюдение может быть разнообразным, наблюдение может фиксироваться как на листе бумаги с помощью записи, как фото, фиксация, как видео, небольшие видеоряд, или аудиоряд, когда вы видите, что очень интересно идет разговор, и незаметно включить диктофон или на вашем телефоне вот как раз диктофон, чтобы записать какой-то очень интересный диалог, который потом можно будет обсудить, который можно будет потом использовать как один из элементов наблюдения. И, безусловно, когда вы делаете выводы, когда решена задача, когда вы ставите при постановке новых задач, нового маршрута сопровождения, здесь как раз вот эти фиксированные ваши записи в любом формате дают вам возможность вспомнить, более конкретно обсудить друг с другом и более точно поставить задачу. То есть это уже будет у вас как интерпретация, как возможность интерпретировать достаточно точно, задокументировать достаточно корректно. Второй вариант, который очень интересен в плане фиксации, это вы когда с родителями общаетесь, при встрече вы можете абсолютно спокойно составить какой-то видеоряд, чем дети заняты в группе. И вам не нужно будет искать материала, который специально смонтирован. А как правило, когда вы начинаете делать какие-то специальные съемки, получается не всегда так, как вам этого хочется, потому что, как правило, дети уже не раскрепощены. Это уже вот такая вот плановая съемка, когда дети напряжены, когда они позируют. И здесь уже
ну, скажем так, теряется та интересная интрига, которая всегда завораживает наше внимание в плане интереса ребенка, в плане инициативы. Потому что они, когда увлечены, и когда они увлечены каким-то делом еще и с партнером, они показывают себя вот настолько открыто и интересно, а когда постановка, то там инициатива уже менее присутствует, она уже больше теряется. И вот мы разобрали с вами план и дело. И вот теперь наступает уже за 10 минут где-то до конца образовательного процесса, до конца распорядка, наступает анализ. Что такое анализ? Ну, здесь, по-моему, говорить уже особо не приходится. Это рефлексия, которая дает возможность ребенку еще раз собраться на ковре и поговорить, где он сегодня был, что он сегодня сделал, что у него получилось и что не получилось. Поговорить о рисках, поговорить о том, с кем он занимался. То есть это опять говорение. Это говорение, это слушание друг друга, это принятие друг друга, это обсуждение тех работ и интересных моментов, которые дают возможность нас в следующий раз либо повторить, либо приумножить. Это еще один момент, когда ребенок, с одной стороны, включает рефлексию, то есть он проживает еще раз то, что он сделал, а с другой стороны, он учится, и его инициатива всегда играет наперед. То есть он всегда имеет возможность что-то сделать еще и осуществить свою задумку на следующий день. Вот я рассказала вам о том процессе, план, дело, анализ. Это тот распорядок, который идет с 7 утра и до утренней прогулки. В этот процесс дела может входить здоровье-сберегающие занятия. Это занятие физкультурой, это занятие музыкальное, это занятие со специалистами, с учителем логопедом, с педагогом-психологом, либо инструкторы и те специалисты могут либо фронтально взять группу и либо под группами, либо индивидуально. То есть это в зависимости от того, что у специалиста. И вот здесь как раз очень бы хотелось, вот то, что у нас немножечко, скажем так, еще является несоответствующим норме, это когда ребенок прерывает свою деятельность интересную, им же, собственно, запланированную на детском совете, попадая в другую ситуацию, совершенно другие условия. И там совершенно другая деятельность, совершенно другие требования. Так вот, очень бы хотелось, чтобы наши специалисты, чаще бывая в группе на детских советах, зная, какой проект и чем увлечены дети, продолжали на своих занятиях, куда они берут детей, тот же проект. Только, естественно, реализовывая свою адаптированную программу, решая свои собственные задачи, но через интерес ребенка. Вот это очень важно, потому что если мы вытаскиваем ребенка, как я вам уже сказала, иногда у него пропадает желание обратно возвращаться и продолжать что-то новое. Но когда интерес очень устойчивый, когда очень интересные материалы приготовлены, и если эта подгруппа еще продолжала заниматься, то здесь увлеченность возобладает, скажем так, верх. Ну вот то, о чем, скажем так, самом главном распорядке, это план, дело, анализ, вот я сейчас вам рассказала. Ну и сейчас еще одна достаточно важная технология – это организация образовательного пространства. Причем для того, чтобы организовать пространство и чтобы оно работало, для этого опять-таки мы собираемся с детьми как субъектами, равноправными субъектами образовательных отношений. И выбираем цвет, выбираем расстановку, выбираем количество и какие у нас будут центры.
обговариваем, какая нам нужна мебель. Настолько, насколько это возможно, мы стараемся это сделать. Если мы, наблюдая, видим, что какие-то центры у нас не работают, мы их обязательно меняем местами. Либо мы способствуем тому, чтобы... То есть для нас это сигнал, или мы недостаточно насыщаем его материалом, этот центр, либо он у нас неправильно расположен по отношению к другим центрам, потому что спокойные центры не должны быть рядышком с очень шумными, друг с другом, и мешать вообще взаимодействию детей. Ну и, безусловно, здесь все возможности и отдыха, и для творческой фантазии, и для проектной деятельности, и даже большого строительства или каких-то спортивных состязаний. Мебель должна быть абсолютно вся практически мобильная, которую дети могут расставить, если им нужна будет середина пустая, и они захотят сделать коллективную работу, растянув обойные листы и сделают там какую-то, я не знаю, реализуют творческую фантазию. Либо они захотят, наоборот, перегородить группу и сделать, например, арену театра и поставить какую-то съемку, поставить какое-то театральное представление и показать его в конечном итоге детям на втором детском совете как результат, как рефлексию, чтобы детям было интересно и показать, как они и чего они достигли. Так вот, такая организация пространства, она дает возможность как раз распределиться детям так, чтобы каждый в этом пространстве нашел то место, где ему будет интересно. Вот как раз та самостоятельность и инициативность, она будет проявляться только тогда, когда пространство им даст такую возможность, предоставит ее. И вот посмотрите, пожалуйста, вот это вертикальное структурирование. Если мы понимаем, что у нас есть такая возможность, и что мы можем сделать такие вертикальные интересные горки, лазалки, домики, какие-то вот вещи, которые, может быть, можно сделать, то почему бы нет? Дети очень любят наблюдать за другими детьми с высоты, отдыхать, наблюдать, а может быть даже экспериментировать. То есть это вот тот один из тех интересных вариантов, один из тех интересных моментов, который не упускать, нельзя упускать. Но опять-таки при наличии такой возможности. И, безусловно, здесь должна быть обязательно безопасность. Вот это очень важно. Может быть вот такое горизонтальное структурирование пространства, которое дает возможность детям, дает возможность для исследования, для осмысления каких-то понятий, для совместной работы и с детьми, и со взрослыми. И здесь вот посмотрите, пожалуйста, много места не занимает, потому что все вдвигается одно в другое. Здесь можно выдвинуть стульчики, выдвинуть блоки, выдвинуть столы, а потом, если это необходимо, задвинуть их обратно. Вот такое горизонтальное пространство, оно тоже очень важно. Многие мне говорят: Марина Владимировна, вот у нас в группе 36 человек. И в частности, вот совсем недавно я была в Башкортостане, в Уфе, и там некоторые педагоги говорили, что много очень деток. Я видела на их фотографиях, что действительно деток очень много. Но опять-таки, для этого, если нет спальни, то либо разворачивать, скажем так, каким-то образом блоки кроватей, кроватные блоки
разграничивая один центр от другого, либо собирать их в какие-то определенные контейнеры, коробки, я не знаю, может быть, ведерки, и убирать в то пространство, которое есть свободное, но так, чтобы ребенок мог этот контейнер взять, разложить на определенные столы, когда сдвинуты блоки, когда еще дети не спят и не готовятся ко сну, и развернуть там игру, и развернуть там центр. Это можно делать у детей раннего возраста, могут делать только взрослые, с помощью денег, которые сильно могут помочь, а дети старшего возраста уже в состоянии самостоятельно разворачивать эти центры и, безусловно, варьировать, то есть вариативно использовать все материалы, которые им необходимы. Здесь, конечно, сложно, сложнее, чем то пространство, где эти все материалы разложены по контейнерам. В каждый контейнер сложены, например, определенные задания. Есть маркировка для детей раннего, младшего возраста. Это, конечно, очень хорошо. Но, опять-таки, есть выбор для любого пространства. То есть для того, чтобы развить ребенка, совсем, скажем так, не обязательно все прятать наверх в шкафы, для того, чтобы они сидели и занимались только с каким-то определенным видом, строителем, с мозаикой, ну или с какими-то рабочими тетрадями. Ну вот и, безусловно, здесь, конечно, мы говорим о тех методических комплектах сейчас, я вам расскажу, которые являются учебно-методическими комплектами программы вдохновения. Но сразу оговорюсь, вот эти комплекты не имеют никаких, ни в коем случае, конспектов. Потому что конспекты – это уже та форма, которая у нас ушла из нашего обихода. И по нашим государственным стандартам вы это почувствовали. Все те задачи, которые ставит перед нами государственный стандарт, это самостоятельность, выбор и добывание детьми знаний самостоятельно. А это значит, что главную ведущую роль мы относим не воспитателю, как транслятору своего собственного мнения и своих собственных знаний, а ребенку, который находит, выискивает и занимается самообразованием. А воспитатель корректирует данное движение, направляет, и если что-то не получается, обучает. Вот здесь самое главное, когда мы говорим о принципе от простого к сложному. И ребенок выбирает материалы, те, с которыми он познакомился, на что у него пока есть база, то, что он знает, с чем он уже сталкивался, с чем он уже работал, и идет к более сложным вариантам. И вот эффективная работа начинающих педагогов, она как раз и дает ему возможность свое педагогическое мастерство оттачивать именно тем, что он наблюдает, что он готовит материал и не ведет за собой, а идет за ребенком. Именно идет за ребенком, либо идет с ребенком рядышком, но ребенок ведет его за собой. Ведет за собой в ту страну детства, в ту страну интереса, которая ему необходима. Именно сейчас и именно тогда, когда ему это нужно больше всего. Ну и сейчас вот я вам расскажу о той парциальной программе, о том методическом и дидактическом пособии, которая называется Мата Плюс. Это коробка, в которой сложены очень много различных материалов, которые можно разложить по контейнерам и которые будет работать с 3 до 7 лет. Прошу прощения. Которая позволяет по 6 направлениям развивать детей.
То есть это все те 6 направлений, которые работают у нас по любой программе. И это пособие, почему оно называется методическое и дидактическое в том числе? Потому что здесь в этой коробке представлены материалы и дидактические, и методические. Здесь есть карточки и для материалы и для детей в большей части, и для воспитателя в меньшей части. Вот посмотрите, пожалуйста, методические тетради. Эти тетради, которые у нас идут, первая тетрадь от 3 до 5, ведущая 4-й год. Это тетрадь от 4, 5, 6, ну и, безусловно, 6, 5, 7 лет. Вот такие тетради, которые дают нам возможность заниматься как раз на разный дифференцированный уровень развития. В середине циферка на тот возраст, на норму, которую рассчитана. Но здесь могут заниматься дети 3 лет, которые идут на опережение, и дети 5 лет, у которых есть некие трудности. Поэтому все те задания, которые представлены в методической тетради, они есть на карточках, и они есть, если вы покупаете коробку для одной группы, да, конечно же, вам эти тетради не разорвать на всех детей. И, безусловно, существует диск, на котором вы можете распечатывать как наглядный материал и как рабочие листы. А математическую тетрадь использовать как наглядность или как ту форму, которая, скажем так, дает вам возможность продумать какие-то новые листы, новые движения или новые задания. И вот посмотрите, есть карточки для детей, их 55 карточек формата А6, есть диагностические карточки и диагностические материалы. Опять-таки, видите, слово диагностика, она не совсем уместна, но тем не менее, чтобы вы понимали. Это те задания, когда вы через каждые полгода можете проверить ребенка на его знания по математическим представлениям. И вот здесь как раз очень удобно смотреть и концентрировать свое внимание на том, что дети у вас уже освоили. Вот это те игровые материалы. Это деревянные кубики, которые развивают трехмерное восприятие. Это зеркало безопасное, оно сейчас настолько безопасно, что оно на подставке, все уголки закругленные, где мы можем видеть именно симметрию. Но не только симметрию, потому что у нас вот буквально недавно мы работали на ярмарке в Ленфильме в Санкт-Петербурге, работали с нами студенты. И я им дала задание с помощью мишек, расставили они мишек как некую, скажем так, некое задание на координацию, на пространственную ориентацию. И вот как раз было задание, которое я уже дала студентам, поставить зеркало так, чтобы было на одного медведя меньше. Вот с этим как раз столкнулись очень сложно педагоги, наши студенты с педагогического колледжа, которые долго не могли понять, как же это можно сделать. Дети с этим справляются достаточно быстро. Есть мозаичные кубики, которые раскрашены в 2 цвета, разнообразные. Для них есть карточки, которые дают им возможность по образцу построить любой узор. Но ребенок может не использовать карточку, может строить из этих кубиков свои собственные узоры, свои собственные композиции. Есть чудесный мешочек, о котором я останавливаться не буду, вы о нем все знаете, где можно использовать любые предметы из этой коробки на тактильные ощущения и, безусловно, для того, чтобы понять, что лежит в этой коробке. Вот такая игрушка. Есть геометрические фигуры
не формы, есть геометрические фигуры разного цвета, их очень много, и можно составлять любые мозаичные, любые мозаики, любые формы. Есть кубики, смотрите, пожалуйста, они в центре и волчок. Вот кубики, они разные. Есть кубики на число 5, есть кубики на число 10, потому что есть поля, о которых будем немножко дальше говорить, которые имеют счет до 5 и до 10. Видите, они все разные. И, безусловно, если вы понимаете, что у вас ребенок с 3 до, например, 3-4 года, вы используете, безусловно, поле, на котором 5. Если ребенок уже более старшего дошкольного возраста, вы используете другой кубик. Но опять-таки, дети выбирают сами. Некоторые дети работают сразу с 2 полями. И здесь вот проявляют иногда чудеса такого интересного интерактива, что наблюдать за ними одно удовольствие. В качестве бродилок, в качестве вариантов для хождения они могут использовать любые кубики, любых медведей, геометрические формы. И есть фишки двухсторонние, синие и красные. То есть здесь большое поле для деятельности. Ну вот опять-таки остановлюсь немножко на волчке. Вот он такой небольшой, маленький вроде бы. Что с ним можно сделать? Ну, покрутили и забыли. Оказывается, вот этот волчок – это первые представления о теории вероятности. Что это такое? Это как раз та возможность у ребенка сопоставить руку и силу, найти как раз ту траекторию движения, отследить, и потом понять, куда может двигаться с помощью определенного нажима и с помощью определенного центра, куда ставится носик волчка, куда будет ориентировано движение данного волчка. Можно использовать сначала лист бумаги и использовать пространственную ориентацию. Правый верхний, левый нижний, ну и так далее. Вверх-вниз, право-лево. Да? То есть здесь именно вот загадываешь. Потом можно использовать на этом же листе, можно использовать просто геометрические формы, допустим, треугольник, центр, допустим, сначала в центре треугольника, да, и потом верхний угол, левый угол, правый угол. Потом можно использовать различные геометрические формы и в различных вершинах. Вот опять-таки, можно накрасить носик данного волчка мелом, и тогда на обычном простом белом листе бумаги он будет вытанцовывать вам определенную траекторию, за которой будет наблюдать ребенок. И в следующий раз другим мелом накрасив, мы соизмерим, чем же отличается сила, с которой запустили волчка синим носиком, от того волчка, от траектории того волчка, который был с красным носиком. Вот здесь очень интересно, и дети очень любят, особенно уже в более старшем возрасте, объяснять, а почему? А как ты думаешь, почему? И вот здесь как раз очень интересно, когда дети такие интересные теории развивают. Может быть, когда-то даже сказочно необычные, но тем не менее. Вот здесь послушать и, может быть, даже как-то перевести в какое-то уже другое информационное поле, такое как, например, сказка или какие-то вот интересные моменты, которые дадут возможность ребенку в следующий раз проявить большую инициативу. Можно использовать сразу несколько геометрических областей, которые на листе нарисованы с наложением. На какой сегмент попадет волчок, где поставим, в каком центре. То есть это может быть задание на рабочем листе, это может быть задание слуховое.
То есть здесь вариантов игры может быть масса. И вот почему я остановилась на нем более подробно, потому что больше всего вопросов задают именно по волчку. Ну, покрутили, ну, повертели, и фактически что еще можно больше использовать? Оказывается, и чаще, и больше наблюдайте, пожалуйста, за ребенком, за игрой. Если вы все время корректируете движение, если все время вы как-то вот его нацеливаете, если пробуете, а я вот сделаю так, а я вот ты так попробовал, а я сделаю так. Давай посмотрим, что получится. То есть вы равноправные партнеры в педагогических отношениях. И то, что может делать ребенок, можете предлагать и вы. Может предлагать ребенок. То есть у вас соконструкция. Вы действуете, каждый обучаете друг друга и взаимодействуете друг с другом. А выводы уже каждый делает сам. Вот в этом и есть то интересное взаимодействие, которое дает возможность, не обучая фронтально, развивать ребенка и все время нацеливать его и сподвигать его на поиск тех интересных решений и на поиск своего собственного саморазвития. Ну вот дальше посмотрите, пожалуйста, те игровые материалы из коробки, которые вы видите. Это те самые 3 размеров мишки, 3 разных цветов. Это есть большие мишки, есть средние и есть маленькие. Они также все разных цветов. И карточки, на которых эти мишки расположены по-разному. Красный медведь в правом верхнем углу повернут к нам спиной. По центру маленький медвежонок, который стоит боком, повернувшись направо. То есть вот здесь ребенок либо сам проговаривает, либо сначала это делает воспитатель, либо здесь можно включить парный метод обучения, когда ребенок с ребенком могут при взаимодействии друг с другом сначала один будет учитель, потом другой. Посмотрите, вот штампы очень интересные, так как мы, и не все еще дети умеют писать цифры, могут посчитать, они очень любят печатать. Очень любят печатать, находят нужную цифру и ставят такой штампик с данной цифрой. Линейка и трафаретом вас не удивить. Они есть везде, в каждой программе. Здесь геометрические формы. В основном мы используем их по-разному. Здесь дети могут и рисовать, могут и рисовать для штриховки, могут рисовать для количества, могут рисовать для каких-то определенных композиций. То есть все зависит еще от задания, которое на рабочем листе, и все зависит от инициативы ребенка и на то, как он захочет использовать данную линейку трафарет. Вот фишки, про которые я вам сказала, они находятся в правом нижнем углу. Посмотрите, 2 туба и вот такое количество фишек. Одна сторона красная, другая сторона синяя. Дети младшего возраста, 3-4 года, они сопоставляют на глаз. Выравнивают на глаз, либо же в одном больше, в другом меньше. Сколько взять больше, сколько взять меньше. То есть выполняют такие определенные функции больше-меньше, не высчитывая еще конкретно. Дети более старшего возраста уже считают: в одном тубе столько красных, положи на столько-то меньше или на столько-то больше синих. То есть уже помимо глазомера они включают еще счет и смотрят, безусловно, сравнивая. Табло с разметкой и 20 кубиков, они двухсторонние тоже. Одна сторона красная, другая сторона синяя. Вот здесь они разделительная черта по 5 кубиков. Здесь очень хорошо запоминается структура числа 5, и в то же время формируется число 10 с определенными заданиями на рабочем листе или на карточке.
И самое интересное, о которой я вам в последний момент уже говорю, это в правом верхнем углу вот такая коробочка с такими замечательными шариками «Встряхни и отгадай, прошу прощения». В этой коробочке есть посередине треугольная разделительная такая такой разделитель треугольный, достаточно большой, он делит все количество на какие-то определенные части. И есть дырочка вот в этой части, из которой можно достать то нужное количество шариков, которые вы, например, изучаете. Вот у вас сейчас изучение идет, допустим, числа 4 там, или числа 3, вы оставляете только это. Закрываете коробочку, встряхиваете, а потом открываете ровно наполовину. В одной оказалось одно, и спрашиваете, сколько осталось другой. И вот так могут опять-таки играть ребенок с ребенком, ребенок со взрослым, ну и сам ребенок, выполняя при этом свое задание на рабочем листе или беря карточку. И в то же время это же и игра, и в то же время это и очень интересное развлекательное занятие. Вот карточки, посмотрите, пожалуйста, внимательно. Это карточки с медведями, карточка с мозаичными кубиками, карточка с кубиками для пространственной ориентации. Причем, опять-таки, вот могу вам сказать, что многие неправильно кладут перед собой карточку вот с этими простыми деревянными кубиками и не могут потом понять, почему у них один кубик падает. То есть вот здесь опять-таки на сообразительность, на то, насколько ребенок правильно располагает перед собой карточку, чтобы у него получилась данная фигура, которая будет более устойчивая. Ну, безусловно, к любой из фигур можно положить и поставить зеркало, и посмотреть симметрию. Симметрию можно посчитать, сколько кубиков всего, сколько кубиков в одной части. То есть сколько видимых, сколько невидимых. То есть вот здесь задания тоже разной сложности. И, допустим, вот число, видите, есть деревянная подставка, где мы можем изучить число само по себе, как цифру, на линейке, из чего она складывается, причем разные варианты, можно по заданному, скажем, на заданную тему, можно. Вот здесь вот разложены правильно или неправильно. Неправильно. Здесь нужно подобрать вот на этот ряд, на подставку, если цифра 6, значит, выбирается 6. Если 7, значит 7. Карточка с геометрическими узорами, вот тоже о ней я уже вам говорила. Как раз здесь можно выбрать и по аналогии, и можно распечатать с диска. Можно распечатать с диска карточку совершенно бесцветную, где ребенок выбирает самостоятельно те цвета, которые он хочет, и формирует совершенно разные фигуры и разные узоры. Ну, вот здесь вот видите, да, с множествами то же самое. Это состав числа до 10. Можно использовать на опережение и больше, до 20, но опять-таки это все зависит от того, насколько у вас развиты ваши дети. Вот игровые поля. Игровые поля, где опять-таки справа маленькие, да, где вы можете более подробно и конкретно рассчитать и положить, где находится данный эпизод. И слева большое сюжетная картина, игровое само большое поле, на котором вы тоже можете видеть все в целом. В целом посчитать, сколько сидит на заборе птичек, сколько медведей, сколько в берлоге, сколько гуляют, сколько мама везет в коляске малышей. То есть вот здесь на счет, сколько белых, сколько серых, сколько черных.
сколько шариков сердечков, сколько круглых. То есть вот опять-таки здесь закрепление идет всего. И формы. И в то же время, так как у нас вариативность, здесь и речь развивается, и глазомер как таковой. Ну и, безусловно, все, скажем так, вот сюжетные картинки, вот 4 поля, да, они тоже дают нам возможность посмотреть более конкретно, посчитать и, может быть, даже составить какие-то определенные рассказы. Вот это очень интересные элементы, которые можно использовать, еще раз повторюсь, не только в программе вдохновения. Эти комплексные программы, прошу прощения, эти парциальные программы, которые могут быть использованы в развивающей среде по любой программе. Только я вас очень прошу, если вдруг вам понравилось данное пособие и вы захотите его приобрести, не складывайте его, пожалуйста, к себе на полочку и выдавайте только на занятия. Это не будет, скажем так, развивать в той мере, в какой оно будет развивать, если ребенок этим будет пользоваться ежедневно по своему усмотрению столько, сколько ему необходимо. И изучать это в той мере, которая ему тоже необходима. И с теми партнерами, с которыми, опять-таки, у него возникает интерес. Вот поле на цифру 5. Это ходилки-бродилки с цифрой 5. Здесь можно использовать фишки, красно-белые мишки. Здесь можно использовать геометрические формы, то есть любые материалы. Здесь можно кубики различные, мозаичные кубики, как угодно. Самое главное, чтобы ребенок и дети выбрали это сами. Кто одно, кто другое. И использовать различные вот такие интересные кубики. И кубики они тоже выбирают сами, потому что если они смотрят 10, то игра очень быстро заканчивается. Поэтому здесь они должны четко определить, посчитать, соизмерить и потом уже выбрать данный кубик для того, чтобы считать ходы. Вот те необходимые материалы, это уже для педагога. Это карточки для педагога, их 24 штуки формата А5, на которых очень много игр с заданиями по всем материалам коробки. И здесь вот вы как раз видите 5 различных интересных цветов и 5 разных направлений в таблице наблюдений. Вот такая большая таблица наблюдений. Это в центре сверху. Видите, там как раз каждым цветом обозначено свой раздел, свое направление математических представлений, который разбит на задачи, который разбит на определенные шаги, на определенные направления. И вот здесь как раз вы можете посмотреть, насколько по этим направлениям, по этим задачам соответствует ваш ребенок в какой-то определенной бальной системе и продиагностировать его. Материалы, которые находятся справа наверху на диске, можно распечатывать многократно и из них делать рабочие листы дифференцированного обучения разного направления. И обязательно в коробке нужно познакомиться с методическими рекомендациями, где вы четко поймете, внизу волнистая линия тоже разного цвета. И эти цвета, они соответственные тому направлению, которое обозначено как раз на диагностической карте. И в кружочками обозначено как раз направление, цели, сколько игрушек, сколько детей может присутствовать при данной игре на карточке у педагога. Вот это все очень важно. Сначала изучить воспитателю, а потом все материалы разложить по контейнерам и поставить в центр для математики. Я нисколько не ошибусь, если вам скажу, что вот одной этой коробки на определенный промежуток времени, не могу сказать на какой, потому что все зависит от развития детей, будет предостаточно, не имея больше ничего.
И дети будут абсолютно спокойно заняты, и развитие пойдет полным ходом. Опять-таки, наше педагогическое мастерство и наше наблюдение даст нам возможность откорректировать и посмотреть, когда нам какие материалы можно будет убрать, и потом достать как будто новое, да, а какие предметы оставить без изменения. Вот это опять-таки здесь очень интересный вариант. Видите, вот здесь ребенок может работать один, может работать со своими товарищами, партнерами. И каждый находит свою определенную игру, и каждый находит свои определенные цели. Вот здесь один ребенок может учить другого, другой может обучать другого, и так происходит вот такое вот взаимное обучение. Вот основные принципы содержания вот данной программы Маты Плюс, парциальной программы, это концентрация материала на тех темах математики, которые мы по конспектам преподносим детям. Это социальное обучение, о чем я вам уже говорила, которое тот интерес с партнерами стимулирует, да, исследует, исследовательская деятельность развивается. И, безусловно, естественная дифференциация. Вот это очень важно. И вот такие еще есть пособия, которые дают нам возможность выбрать, какие же еще есть необходимые задания в математике на время, с кубиками, с другими материалами, не только в коробке, которые можно также поставить и с которыми можно работать. И еще одна очень интересная, одна интересная парциальная программа, которая называется Речь Плюс. Это тоже коробка, которая собирает в себя очень много различных материалов, которые предоставляют возможность развития ребенка в полной мере. И давайте посмотрим все-таки более конкретно. Вот материалы для педагога. Методические рекомендации, где нужно посмотреть и где абсолютно четко расписан каждый материал, на что он нацелен, как с ним можно работать, как можно его использовать, опять-таки рекомендательным способом. Есть журнал наблюдений. Он такой же, как и в математике, такой же большой лист, где тоже разделен на ряд направлений. Карточки для игр и заданий и CD-диск. Вот это все как раз именно для педагога, именно методика, с которой нужно сначала познакомиться, которую надо изучить, с которой надо подружиться. И тогда вы будете четко знать, что на сегодняшний день, если у вас в данной подгруппе стоит задача у воспитателя дать речевое развитие для подгруппы детей с общностью задач по речевому развитию, вот здесь как раз у вас и будет та подсказка по этой парциальной программе. Вот такие карточки, образец карточки для слов обобщения. Вот слова обобщения – это такие очень интересная игра, очень интересные карточки, которые многогранники. И их нужно собирать воедино, не ошибаясь, да, и можно разнопланово либо сначала эту карточку обобщающую положить в центре, а потом к ней подбирать определенные материалы, либо наоборот. То есть дети выбирают эти карточки самостоятельно. Для вас, педагоги, вот эта карточка дает вам возможность рассмотреть, что это, какие игры можно, какие можно использовать материалы, сколько детей, количество детей, какой раздел представляет данная игра, какие цели, ну и, естественно, и как можно ее использовать. Вот эти разделы, их тоже 5. Это словарь,
Грамота, произношение, связанная речь и грамота. Они немножко сейчас видоизменились, сейчас немножечко по-другому звучат, но тем не менее суть остается одна и та же. И вы видите, вот на каждой карточке, например, словарь, он обозначен красным. Да, и вот красные кубики, прошу прощения, красные кружочки, они обозначены в карточке в нужном разделе. И грамота, и грамматика вот здесь как раз обозначена на карточке. И вот эти индикаторы, они вам дают возможность понимать, что и на что, на какие направления нацелены данные игры и занятия. И материалы, они многофункциональны и указывают на именно вот те индикаторы, указывают как раз именно те направления, которые вы изучаете. Карточка игр и заданий. Вот эти карточки игр и заданий, диагностические тетради, вот как раз те карточки для детей, они кладутся в контейнер, либо под контейнер, где ребенок может взять любую карточку и с ней работать. Либо вдвоем они могут уже выбирать, могут составить игру свою, какую они запланируют, как они захотят, какую игру сделать. Ну, а диагностическая тетрадь 4, 5 и 5-6 лет дает возможность узнать, на каком стадии развития находятся дети. Потому что на сегодняшний день диагностику мы можем проводить общую, и диагностику можем проводить по парциальным программам. И тем мы будем понимать, в какой стадии у нас познавательное развитие или речевое развитие. Вот материалы для детей, посмотрите внимательно, пожалуйста. Вот здесь опять-таки внизу вы видите обозначено полосой цветной именно тот раздел. И все разделы, они охватывают как раз и развитие словаря, и грамматического строя речи, и произносительную строй, и развитие связанной речи, и подготовка к грамоте, и письму. Хотя мы сейчас только формируем предпосылки, вот, но тем не менее ребенок у нас по программе вдохновения выходит читающий и печатающий, пишущий. Вот буквы, обучающие открытки, которые тоже печатные буквы. Здесь можно их прописывать, можно делать как рабочие листы. Здесь начальная буква или конечная буква, или в середине, какую букву ребенок выбирает. Здесь все эти обозначения есть. Есть вот такая замечательная типография, где 82 штампа вместе со знаками препинания. Дети очень любят заниматься. Вот такая тетрадь, где есть подобраны те необходимые занятия, задания, где ребенок с большим удовольствием печатает нужные буквы, либо окончание, либо начальную, либо середину, либо заканчивает слово. То есть вот дети настолько любят вот эту типографию, что с удовольствием ей с ней работают. И внизу вы видите, но начинают они вот на такой доске магнитной, с такой тетрадью очень замечательно, начинают изучать элементы букв, какие есть. Есть овалы, есть полуовалы, есть различные длины палочки, как наши счетные, да, разного цвета, которые можно составить в пирамидке, из которых можно сделать и построить красивый кораблик, паровозик, бабочку. Начинаем вот с таких игровых моментов, вариантов. А потом идут вот такое ознакомление, выкладывание из определенных элементов по аналогу, а потом уже идут сложения букв, слогов,
и слов, когда ребенок уже осваивает определенные буквы. Есть вот такие интересные звуки и слоги, набор таких карточек для развития речевого слуха. На обратной стороне они фотографические, они не рисованные, они очень яркие, они очень достоверные. Если рисованные, они все-таки бывают такие более смазанные, а здесь достоверно фотографически изображенные предметы, животные, птицы. На обратной стороне написано слово, то есть ребенок может познакомиться со словом, и в то же время он знает, что это. То есть изучение идет от целого к общему. Ну и справа сверху игра слоги. Есть карточки с одним слогом, с двумя, с тремя и с четырьмя слогами. Некоторые слоги, они очень похожи и подходят к разным карточкам. Но как ребенок может проверить, правильно ли он подобрал слог и правильно ли он прочитал слово? Для этого есть, вот посмотрите, пожалуйста, внимательно, есть такая лапка. На каждой карточке есть элемент этой лапки, на каждом слоге есть элемент. Если он совпадает, значит, слог подобран правильно. Если не совпадает, значит, нужно подумать, значит, нужно подобрать тот слог, где совпадет все. И тогда запомнить написание слогов и написание карточки. Наборы трафареты. Посмотрите, пожалуйста, они здесь все разные. С буквами, с животными, с фруктами, с элементами различной растительности, мозаики, с морскими животными, с птицами. То есть вот где дети могут использовать. Есть очень интересные материалы на CD-диски, где тоже можно все тетради, которые существуют в этой коробке, в этой парциальной программе Речь Плюс, можно распечатывать как отдельные рабочие листы с усложнениями, где можно их подбирать по мере сложности, обозначать какими-то условными обозначениями и представлять детям на выбор. Между тем, обязательно наблюдая и отмечая, какой рабочий лист ребенок все время выбирает. Один ли и тот же, который он усвоил, или все-таки производит какой-то ранжир и пробует разные рабочие листы. Ну, вот здесь вот слова обобщения, о которых я вам уже сказала, это слева сверху. Здесь в середине обобщающее понятие. Его можно сначала перевернуть. Там вот игрушки, да, и подбирается, ребенок фотографирует данное слово. А можно перевернуть, и там маленькие разделено на несколько частей, где нарисованы вот те игрушки, которые сейчас на сегодняшний день вот лежат как подобранные, как обобщающие понятия. Есть также различные другие понятия, это и насекомые, и транспорт, одежда, которые дети собирают с большим удовольствием. Причем собирается, как раньше собирались лото, сейчас собираются также вот с этим лото. И у кого быстрее соберется слово. Из чудесного мешочка достается вот эти карточки. И, безусловно, кто победил тот, кто первый закончил. Но до последнего собираются эти карточки, чтобы понимать, у кого какие есть карточки и какое обобщающее единое понятие. Вот пазлы-антонимы, которые соединяются разными соединялками. Вот сейчас это волнистая линия, ровно как и в пазлах сказки. Сказки можно собирать не только знакомые, но сказки можно формировать и собирать свои, которые ребенок сам сочинил и сам захотел. Есть речевые слева снизу, речевые поля на 4
времени года. Это весна, лето, осень и зима, где очень много различных элементов, где можно закрывать какие-то фрагменты и рассказывать только какой-то определенный сюжет, где можно выбирать только животных, где можно выбирать по заданию еще что-то, где можно составлять рассказ, где можно составлять описательный рассказ, где можно составлять речевки, где можно составлять какие-то интересные слова-антонимы. То есть вот здесь вот эти поля очень многофункциональны. Ровно как один много карточки. Здесь тоже формируется понятие. И речевые кубики, которые у нас любят специалисты-психологи, но они очень хорошо работают в группе. Дети очень любят их собирать, причем составляются очень интересные предложения и очень интересные рассказы. Рассказы, сказки. То есть вот играть очень интересно. И как рассказывала у нас вот в Санкт-Петербурге одна педагог, воспитатель, она говорит, у меня вот почему-то у детей не очень пошли эти кубики в самой группе. Может быть, я что-то неправильно понимала, может быть, детям не так передала. А вот, говорит, я купила, принесла домой, а дома у нас, говорит, мы играем взахлеб. Просто, говорит, так нравится и так интересно, что здесь на сегодняшний день вот все умения и знания, которые она проиграла дома, она потом, естественно, перенесет это еще и в группу детского сада. Ну вот здесь вот вы видите, эту коробку можно купить сейчас по отдельности. Эти коробки продаются, в отличие от парциальной программы Мата+, их можно приобрести по отдельности. Речевые кубики отдельно, слова один много, слова обобщения, слоги, буквы, элементы букв. То есть вот это все продается по отдельности. И можно собрать очень интересную вот такую коробку, не зацикливаясь на самой коробке. Но вот когда имеете все-таки коробку, то здесь очень интересно. И опять-таки все это должно быть в центре в речевом центре. Вот еще есть такие пособия и очень интересная методика лаборатория грамотности. Здесь очень интересно Лидия Васильевна Свирская описала очень много примеров по развитию речи, разных примеров, на разных пособиях, на разных играх. И здесь вот как раз дает возможность ответить и детям на многие вопросы, и себе, как можно насыщать, какими материалами можно насыщать центр речи, для того, чтобы это работало, для того, чтобы речевой центр всегда был интересен. Что-то убираем, что-то дополняем, что-то где-то на какое-то время становится центром, где-то остается на выбор ребенка. Вот такие буквы, 33 буквы, обучающие открытки, очень интересные, где тоже идет знакомство с алфавитом. Пиши, играй, украшай. Ну и буквы, которые пиши и стирай, замечательные, да, которые используются на основе водного фломастера, стираются, и у ребенка оттачивается вариант обводки, то есть прорисовки рукой тех элементов буквы, которые он слышит, с которыми он работает. Ну вот у МК здесь вот как раз представлены вот эти две коробки. Это две парциальные программы «Речь плюс» и «Мате плюс», которые как раз соответствуют федеральному стандарту образовательному. И они, еще раз повторю, могут использоваться не только в программе вдохновения, но и в любой программе, потому что цели у нас образовательные в любом детском саду одинаковые.
И контроль и оценка качества дошкольного образования. Вот сейчас как раз вот, когда мы говорили с вами о качестве, когда мы говорили о наблюдении, вот эти шкалы Экерс, да, которые дают нам возможность по 7 направлениям определить эту оценку качества. Это предметно-пространственную среду, присмотр и уход, речь, мышление, виды активности, взаимодействие, структурирование программы и работу с родителями, с персоналом. Вот как раз вот здесь это все фокусируется на качестве тех педагогических процессов, которые идут у нас в детском саду, и на качестве созданных условий, которые мы составляем, которые мы детям каждый раз определяем, именно создаем те условия, на которых развиваются дети. Ну и вот сейчас я вам покажу тот перечень тех пособий, методических пособий для программы, который работает, которые может использовать любой по любой программе. Здесь еще раз повторюсь я, нет конспектов. Здесь нет конкретной расчесовки, где вы один за другим в нужной определенной последовательности проводите нужные занятия для того, чтобы достичь какой-то определенной цели. Такого нет. Есть определенные рекомендации, есть определенные примеры, есть рекомендации образовательных ситуаций, образовательных событий, материалов, каких-то интересных подборок материалов для того, чтобы определить. Вот посмотрите, пожалуйста, как можно ателье в яслях. Это для группы раннего возраста. Эксперименты в ванной, экспериментируем, играем на подносе. Это для деток раннего возраста. 33 блестящие идеи для детского сада. Это тоже для деток раннего возраста. Посмотри, что я умею. Элементарные игровые действия детей до 3 лет. Это все для детей раннего возраста. Ну и, безусловно, конечно, театрализация. То, без чего не обходятся дети и раннего возраста, и дети детского сада. Потому что если мы хотим реализовать какие-то и мотивировать детей на какую-то деятельность по решению их задач, по общности задач, да, и мы для этих деток специально разработали, создали условия, создали какую-то образовательную ситуацию, подобрали, то, естественно, мы используем какой-то сюрпризный момент, либо театрализацию, чтобы ребенку было интересно. Либо письмо, либо кто-то пришел. Ну вот это как раз нам очень помогает как рекомендация. Вот здесь вы видите, у нас очень интересные есть пособия, называется «Естествознание». Это проект в области естественных наук, математики и техники для дошкольников. Это техническое образование в дошкольном возрасте, математическое образование в дошкольном возрасте и современная семья. Автор является Втинакис. Это мировая практика. Здесь тоже очень много рекомендовано различных интересных экспериментов, исследований, знакомства со временем, по работе с семьей, наш забытый ручной труд, забытые наши конструкторы, которые дают нам возможность понять техническую сторону вопроса, исследовать не только с помощью каких-то вот действий, но и с помощью разбора и сбора каких-то интересных вариантов. Поэтому вот это естествознание Втинакиса, очень интересные пособия, которые тоже служат не только для программы вдохновения, которые можно использовать и в любой программе, как рекомендательного характера. Выбрать себе
интересные пособия для того, чтобы постоянно вдохновляться и для того, чтобы постоянно иметь под рукой те интересные варианты и примеры, что можно и как можно подобрать материал, какой можно подобрать даже бросовый материал для того, чтобы детям было интересно. Как натолкнуть, какие можно карточки сделать. Вот это как раз дает возможность. Внизу нижний ряд – это здесь экспериментирование. Тоже пособия, которые дают нам возможность для познать вот именно экспериментирование. Вода и воздух, свет и сила, магнетизм и электричество. Здесь ряд подобранных интересных материалов, которые дают и раскрывают нам возможность, как можно, какие материалы можно подобрать, какие можно заменители материалов подобрать для того, чтобы ребенок освоил, какие можно сделать пооперационные карточки и схемы для того, чтобы ребенок использовал это самостоятельно. Сейчас у нас вышло еще одно пособие, еще одна парциальная программа, которая называется «Экспериментирование». Она состоит из карточек, где на одной стороне, не знаю, есть она у нас у меня или нет, сейчас минуточку посмотрим, скорее всего нет, где на одной стороне карточки написано научное обоснование данного опыта, на другой стороне полностью нарисовано, как сделать данный опыт, из каких материалов. Ну вот здесь вот еще те такие очень интересные методики, где можно посмотреть рекомендации, как можно заниматься музыкальными инструментами. Даже приведены ряд нот, где можно их использовать. Театр в чемоданчике, игры с глиной, пластилинолепие, творческая мастерская в детском саду, которые дадут вам представление о том, какими можно заняться интересными вещами, какие можно придумать карточки для того, чтобы дети освоили сами. Ну вот здесь, наверное, я закончу тем, что в программе вдохновения повышение квалификации проходит на семинарах, на конференциях, в очном формате. И вот как показалось, с чего я начала, в формате теперь онлайн. То, что происходит и сегодня как раз, когда я вам рассказываю, не приезжая, не тратя и не минуя многие километры, чтобы появиться у вас, для того, чтобы посмотреть вам в глазки и рассказать вам. Но вы прекрасно все видите, прекрасно все освоили, и если у вас сейчас будут вопросы, вы их сможете задать. У нас существует вот именно как раз методическая поддержка с помощью летних и зимних и весенних школ, когда мы обосновываем определенный наработанный опыт по программе, когда наши площадки инновационные, наши педагоги лучший свой опыт представляют на конференции, когда мы проводим мастер-классы совершенно с разными детьми, которые присутствуют на каких-то выставках, на конференциях, на ярмарках, вот как у нас недавно была в Санкт-Петербурге книжная ярмарка в Ленфильме, и деток было не так много, но присутствовали все. Присутствовали дети, присутствовали взрослые, присутствовали даже люди старшего, очень старшего возраста, присутствовали студенты, о чем я вам тоже рассказала, которые с удовольствием занимались, с удовольствием использовали те пособия, которые есть в нашем учебно-методическом комплекте, которые с удовольствием задавали вопросы, как это можно сделать. И у нас существует вот такой электронный ресурс. Самый основной ресурс по программе вдохновения – это вдохновение Space. Это тот сайт, самый основной, он еще называется «Пространство вдохновения», и в браузере можно кликнуть «Пространство вдохновения», и вы выйдете на этот сайт.
можно открыть свой личный кабинет в этом сайте и получать все необходимые материалы, которые доступны будут вам и для скачивания, и для того, чтобы посмотреть, поучиться, для того, чтобы посмотреть и понять, какие технологии используются. О технологиях мы сегодня говорили. Это план дела, анализ, распорядок, это детский совет, это проектная деятельность. Это вот те технологии, которые у нас работают. И которые работают, я нисколько не сомневаюсь, и у вас в вашей программе. У нас есть на канале YouTube «Вдохновение дети», у нас в Фейсбуке «Вдохновение дети», у нас в Инстаграме тоже «Вдохновение дети» и ВКонтакте. Сейчас у нас есть еще и открывают почти в каждом регионе, открывается группа в WhatsApp. И вот у нас в Петербурге есть «Вдохновение с Питером», группа, которая работает, и где у педагогов есть возможность поделиться опытом, обсудить какие-то интересные моменты. Причем там находятся не только петербургские инновационные площадки, педагоги, но из разных всевозможных регионов. И из Иркутска, и из Тулы, и из Красноярска, и из Уфы, из Башкортостана, ну и из многих других регионов. И в частности, ваши коллеги тоже присутствуют у нас в нашей группе. Ну вот на этом я позволю себе закрыть данную презентацию. И в любом случае жду вопросов, если как таковые есть. До этого я вот смотрела в чат, ни одного вопроса, кроме как пожелания плодотворной работы, нет. Все, спасибо всем огромное. Если нет вопросов, не в чате вопросы, не в чате. Татьяна Валерьяновна, спасибо вам огромное. Я очень старалась рассказать все подробно, старалась рассказать о технологиях, старалась заинтересовать вас теми интересными методиками, вообще теми подходами, которые сейчас наиболее актуальны. Спасибо, коллеги. Коллеги, вам огромное спасибо за то, что 3 часа слушали, за то, что понимали, за то, что вопросов было немного. Значит, мы едины, значит, мы в одном формате работаем. Значит, кого-то все-таки за душу трогает именно та инновационная деятельность, которая сейчас ведется. Вот, и если есть все-таки какие-то, может быть, пожелания или, может быть, какие-то еще остались вопросы, то, пожалуйста. А сейчас я прощаюсь с вами до завтра. Наталья Васильевна, очень приятно. Спасибо большое. Спасибо, Людмила Нестерович, огромное. Татьяна Курилова. Спасибо всем огромное за внимание. Всего доброго. До свидания.